истории спортивные игры «Дети Азии» пройдут сразу в 4 городах. Встречает нас столица Кузбасса, город Кемерово. Спортом сегодня занимается каждый второй житель города. Южная столица Кузбасса. Город трудовой доблести Новокузнецк. Один из крупнейших металлургических центров России. На месте слияния двух рек Усы и Томи расположился Междуреченск. Горная Шория. За удивительную красоту природы ее называют Сибирской Швейцарией. Вторые зимние международные спортивные игры «Дети Азии» зажгут новые, яркие спортивные звезды. От дружбы в спорте к миру на земле. «Дети Азии. Начало побед». Духи нашей якутской земли оберегают нашу республику, братскую республику. Дети Азии — это начало побед, наших общих побед. Мы постараемся сделать все возможное, чтобы игры прошли на высоком организационном уровне, и чтобы те молодые атлеты, которые приедут к нам в Кузбасс, уехали прежде всего с хорошими положительными эмоциями и были довольны своих результатов. Мы сегодня даем старт эстафете огня вторых зимних международных спортивных игр «Дети Азии». Мы дали официально старт, и уже 24 января огонь прибудет к нам в Кузбасс и пройдет все 4 города-организатора. Но если говорить о значимости, она очень велика, особенно сегодня. Первый турнир на первом в мире фитнес-центре. Наше сотрудничество с Федерацией компьютерного спорта Кузбасса, я думаю, принесет следующие награды международных игр «Дети Азии» и так далее. Игры состоятся. И игры будут одни из самых значимых в спортивном календаре проведения мероприятий российского спорта в следующем 2023 году. Я думаю, что через чуть, скажем так, менее 100 дней Кузбасс увидит будущих звезд зимних видов спорта. И все вы, кто пришли сегодня сюда, вы уже победители, потому что вы выбираете здоровый образ жизни. Мы установим мировой рекорд по самому массовому уроку катания на коньках. Что мировой рекорд урок катания на коньках с результатом 585 человек зафиксирован.
22 января в Якутии на Ленских столбах был зажжен огонь. Сегодня этот огонь мы пронесем по улицам Новокузнецка. Город Новокузнецк – это город спорта и доблести. И сегодня в честь вас мы пронесем этот огонь по нашим улицам, для того, чтобы вы, наше будущее, стали еще сильнее, быстрее, выше. Благодарю всех тех, кто принял участие в этом замечательном торжественном событии. В добрый путь, дорогие друзья! Едем в Таштагольский район. С благодарностью и волнением принимаем этот огонь, чтобы пронести его по территории Горной Шори. И уверен, все вместе будем болеть за наших спортсменов, за наш Кузбасс и за нашу великую Россию. В добрый путь! Правила поведения зрителей при проведении официальных спортивных соревнований. Постановление правительства Российской Федерации от 16 декабря 2013 года номер 1156. Зритель, не забудь предоставить стюарду билет на входе, пройти личный осмотр, предоставив для досмотра вещи, сдать в камеру хранения предметы, кроме разрешенных, занять зрительское место, указанное в билете, ждать начала мероприятия и наслаждаться спортивным событием. Важно относиться уважительно ко всем участникам мероприятия, беречь чужое имущество, соблюдать чистоту и общественный порядок. Обратиться за помощью можно к стюардам. Незамедлительно сообщить стюардам о подозрительных предметах. При чрезвычайных ситуациях не паниковать. Четко следовать инструкциям сотрудников. Запрещено находиться в состоянии алкогольного опьянения, бросать предметы в направлении зрителей и участников мероприятия, оскорблять других лиц, совершать опасные действия, которые могут навредить жизни и здоровью, проникать на территорию, не обозначенную во входном билете, скрывать свое лицо и маскироваться. Запрещено портить объекты надписями или рисунками, размещать вблизи них несогласованные предметы, садиться или стоять на лестницах, создавать помехи в проходах, выходах и входах, осуществлять торговлю билетами, распространять продукцию политического или религиозного характера, проходить на объекты с животными и птицами за исключениями собак-поводырей. Запрещенные предметы – алкоголь и наркотические вещества, оружие, колющие и режущие предметы, взрывчатые, ядовитые и отравляющие вещества, пиротехнические изделия, в том числе фаеры и петарды, лазерные устройства и фонари, квадрокоптеры. Двадцать 22 января в Якутии на Ленских столбах был зажжен огонь. Сегодня этот огонь мы пронесем по улицам Новокузнецка. Город Новокузнецк – это город спорта и доблести. И сегодня в честь вас мы пронесем этот огонь по нашим улицам, для того, чтобы вы, наше будущее, стали еще сильнее, быстрее, выше. Благодарю всех тех, кто принял участие в этом замечательном торжественном событии. В добрый путь, дорогие друзья! Едем в Таштагольский район. С благодарностью и волнением принимаем этот огонь, чтобы пронести его по территории Горной Шори. И уверен, все вместе будем болеть за наших спортсменов,
за наш Кузбасс и за нашу великую Россию. В добрый путь! Впервые в истории спортивные игры «Дети Азии» пройдут сразу в 4 городах. Встречает нас столица Кузбасса, город Кемерово. Спортом сегодня занимается каждый второй житель города. Южная столица Кузбасса. Город трудовой доблести Новокузнецк. Один из крупнейших металлургических центров России. На месте слияния двух рек Усы и Томи расположился Междуреченск. Горная Шория. За удивительную красоту природы ее называют Сибирской Швейцарией. Вторые зимние международные спортивные игры «Дети Азии» зажгут новые, яркие спортивные звезды. От дружбы в спорте к миру на земле. «Дети Азии. Начало побед». Первый турнир на первом в мире фитнес-центре. Наше сотрудничество с Федерацией компьютерного спорта Кузбасса, я думаю, принесет следующие награды международных игр «Дети Азии» и так далее. Игры состоятся. И игры будут одни из самых значимых в спортивном календаре проведения мероприятий российского спорта в следующем 2023 году. Я думаю, что через чуть, скажем так, менее 100 дней Кузбасс увидит будущих звезд зимних видов спорта. И все вы, кто пришли сегодня сюда, вы уже победители, потому что вы выбираете здоровый образ жизни. Мы установим мировой рекорд по самому массовому уроку катания на коньках. Спешу сообщить, что мировой рекорд урок катания на коньках с результатом 585 человек зафиксирован. Духи нашей якутской земли оберегают нашу республику, братскую республику. Дети Азии — это начало побед, наших общих побед. Мы постараемся сделать все возможное, чтобы игры прошли на высоком организационном уровне, и чтобы те молодые атлеты, которые приедут к нам в Кузбасс, уехали прежде всего с хорошими положительными эмоциями и были довольны своих результатов. Мы сегодня даем старт эстафете огня вторых зимних международных спортивных игр «Дети Азии».
мы дали официально старт, и уже 24 января огонь прибудет к нам в Кузбасс и пройдет все 4 города-организатора. Но если говорить о значимости, она очень велика, особенно сегодня. Правила поведения зрителей при проведении официальных спортивных соревнований. Постановление правительства Российской Федерации от 16 декабря 2013 года номер 1156. Зритель, не забудь предоставить стюарду билет на входе, пройти личный осмотр, предоставив для досмотра вещи, сдать в камеру хранения предметы, кроме разрешенных, занять зрительское место, указанное в билете, ждать начала мероприятия и наслаждаться спортивным событием. Важно! Относиться уважительно ко всем участникам мероприятия, беречь чужое имущество, соблюдать чистоту и общественный порядок. Обратиться за помощью можно к стюардам. Незамедлительно сообщить стюардам о подозрительных предметах. При чрезвычайных ситуациях не паниковать. Четко следовать инструкциям сотрудников. Запрещено находиться в состоянии алкогольного опьянения, бросать предметы в направлении зрителей и участников мероприятия, оскорблять других лиц, совершать опасные действия, которые могут навредить жизни и здоровью, проникать на территорию, не обозначенную во входном билете, скрывать свое лицо и маскироваться. Запрещено портить объекты надписями или рисунками, размещать вблизи них несогласованные предметы, садиться или стоять на лестницах, создавать помехи в проходах, выходах и входах, осуществлять торговлю билетами, распространять продукцию политического или религиозного характера, проходить на объекты с животными и птицами за исключениями собак-поводырей. Запрещенные предметы, алкоголь и наркотические вещества, оружие, колющие и режущие предметы, взрывчатые, ядовитые и отравляющие вещества, пиротехнические изделия, в том числе фаеры и петарды, лазерные устройства и фонари, квадрокоптеры. Впервые в истории спортивные игры «Дети Азии» пройдут сразу в 4 городах. Встречает нас столица Кузбасса, город Кемерово. Спортом сегодня занимается каждый второй житель города. Южная столица Кузбасса. Город трудовой доблести Новокузнецк. Один из крупнейших металлургических центров России. На месте слияния двух рек Усы и Томи расположился Междуреченск. Горная Шория. За удивительную красоту природы ее называют Сибирской Швейцарией. Вторые зимние международные спортивные игры «Дети Азии» зажгут новые, яркие спортивные звезды. От дружбы в спорте к миру на земле. «Дети Азии. Начало побед». Сегодня финал, смешанные пары. Наша команда Сибирского федерального округа выиграла этот турнир, завоевала золотые медали. Новосибирские спортсмены сыграли прекрасно, поэтому рад за такое выступление. Все хорошо, Сибирь вперед! Эмоции только положительные. Ну и мы выиграли соревнования, международные соревнования, первые наши международные крупные соревнования. Я думаю, тяжело это было как-то морально и психически. Надо было концентрироваться именно на бросках, на игре и не обращать внимания на болельщиков, соперников. Сложнее всего, наверное, было с Москвой и с Уральским федеральным округом. Ребята очень сильные, тоже готовятся, тренируются. И вообще, в принципе, много регионов уже развивается в керлинге, это радует. Вот. Ну, поэтому я думаю, через год, если вдруг будут опять такие соревнования, то результаты могут быть совсем другие.
Очень сильно поддержали после вчерашней гонки. Не удалась она у меня, так сказать. Ну ничего, сильнее будет. Я рад, что я занял первое место. Так сказать, реабилитировался со вчерашней гонки. Разложился, по тактике все правильно сделал. Ну и получилось выиграть. Рад, что выдал финиш, такой убежал от ребят. Ну, вот. Хочу передать большой привет моей маме. Отчиму привет. Бабушке спасибо за поддержку. Еще обещал я передать привет моей девушке. Привет. Вот. Спасибо за подготовку сервисменам, всем команде СФО и подготовке тренеру Любовь Михайловне Решетниковой и Одиноку Геннадию Егоровичу. Но еще бы чуть-чуть, и мы бы, возможно, смогли занять второе место. Все в этот раз выдалось не так хорошо на 1500 метров, как хотелось бы. Но впереди еще целых 2 дня соревнований, и я постараюсь выложиться на полную. Сегодня ребята практически справились с поставленными перед ними задачами. У нас финальную часть из 4 мальчиков и 4 девочек вышли по 3. И в дальнейшем, ну, если не говорить о досадном пенальти Михаила Васильева, который занял 2 место, но был пенальтирован за нарушение правил. Перспективы есть. У нас еще 2 эстафеты у юношей и у девушек. На эти эстафеты мы тоже свои надежды, так сказать, оставляем. Впервые в истории спортивные игры «Дети Азии» пройдут сразу в 4 городах. Встречает нас столица Кузбасса, город Кемерово. Спортом сегодня занимается каждый 2-й житель города. Южная игры «Дети Азии». Кузбасса. Город трудовой доблести Новокузнецк. Один из крупнейших металлургических центров России. На месте слияния 2 рек Усы и Томи расположился Междуреченск. Горная Шория. За удивительную красоту природы ее называют Сибирской Швейцарией. 2-е зимние международные спортивные игры «Дети Азии» зажгут новые, яркие спортивные звезды. От дружбы в спорте к миру на земле. «Дети Азии. Начало побед». Наверное, в Кузбассе уже сейчас ну да, у них там ближе к полудню. И такой наверное, пополуденный рейв там приближается, да. Но, бьет по ушам. Тем не менее, наверное, все-таки утреннее такое настроение, утреннее состояние. Народ раскатывается. И мы видим на экранах трассу, собственно, нашу сегодня для параллельного слалома. Чем отличается трасса параллельного слалома от трассы гиганта? Ну, скажем, более крутые резкие повороты, не такой большой радиус. Упор сделан на повороты, а не на... Там тоже на повороты, просто там расстояние между воротами больше, и поэтому повороты более такие широкие. Здесь
нужно быстрее это делать все. Но я так подозреваю, что все те, кто катался на фристайлерских досках, сейчас поснимались. Да, вот мы не увидели, например, у девушек у нас указано, что Анджелина Таук отскочила, да. Ну, ребят, по крайней мере, вот то, что можно сейчас сказать. Я думаю, что у ребят похожая ситуация должна быть. Таук нет, а вот Джад Таук, да. Джад Таук решил попробовать все-таки. Буду ехать. Да, но там именно те доски, на которых они выступают, в общем, честно говоря, они не предназначены. Да, и вот посмотрите, длина трассы 361 метр. Ну, примерно на 100 метров короче. Да. Все так. Может быть, даже чуть побольше. То есть она короче. Ну и вертикальный, соответственно, перепад высот меньше. Ну, то есть, да, в целом... То есть обрезанная трасса гиганта, давайте вот так вот. Да. Ну, грубо, так можно сказать. А так-то вообще не совсем обрезают, просто вообще там переставляют флаги, часто выбирают другое место для трассы. Здесь сложно понять, другое это место или то же самое. Вот. Ну, наверное, здесь могли, чуть-чуть подкорректировать именно по длине просто. А склон, скорее всего, тот же. Ну, вот наши участницы сегодняшние, участники. Участники и участницы. Ну и также участники. Те люди, без которых невозможно никакие соревнования с этими шейптулами, специальными лопатами, с зубчиками, которые убирают все неровности трассы. Человек с граблями, но не садовник, да? Это вот как раз новая стобордистская загадка. Берите, пользуйтесь, да? Да, ну это вообще, если говорить о загадках, то тогда как назвать грабли-лопата? Вот. Граблепата? Ну, что-то такое. Лопограбли, то есть тут можно фантазировать сейчас сколько угодно, но тем не менее. Что у нас касается пар, сегодня 11 у девушек, которые поедут сейчас, соответственно, в том же, я думаю, виде, в каком-то было в гиганте, то есть первое, согласно купленным билетам, то есть жеребьевки, а второе их будут собирать уже с более-менее похожими временами или каким-то другим образом, не суть. И по результатам второй квалификации уже будет по сумме времен отобраны лучшие, кто и поедут далее финальную часть, которая будет являться уже олимпийкой. Там уже классическая жеребьевка, худшему с лучшим и далее по списку. У ребят 13 пар получается. Вот он, точнее Джад Таук. И представитель королевства Таиланд тоже сегодня с нами. Кстати, таец очень неплохо проехал. Знаете, на фоне ребят. Да, для страны, которая не видела снега никогда, это удивительно. По телевизору, да. Ну и что, начинаем уже квалификацию. Мария Шаворостова и Арина Кузнецова сейчас должны принимать старт, по идее. Визитная карточка Кузнецовой – это боевые уши. Боевые уши. Что-то. Очень хорошее определение. Очень прикольно, по-моему. Итак, старт. Более короткий, да, поворот, в отличие от вчерашнего? Да, здесь оно более как не видите, по крайней мере, слалом, это техническая дисциплина, то есть умение. Эти повороты проходить с минимальной потерей скорости. Кто у кого получилось, тот и молодец. Кузнецова здесь заметно лучше идет, она ошибается, Мария довольно очень много хорошо ошибается. вырывается вперед. Здесь да. Вот что значит боевые уши. И финиширует первой. А в супергиганте, кстати, она была вчера 12-я. У нее там не все сложилось, мягко говоря. Хотя Аквалана проехал довольно уверенно, но там был кому выиграть. 39-36. Под номером 36. Ой-ой-ой. Почти на 10 секунд, но на такой трассе это, конечно, многовато, мягко говоря. Арина 39-36, отправная точка для тех, кто будет ехать сзади.
Из Ливана девочка, которая должна пойти в следующей попытке, Анжелина Таук, у нее в стартовом протоколе горит ДНС. Но если она только сейчас не вырывается из объятий тренера, пустите, я все равно поеду, вот, но нет, уже нет. Уже нет, да, маловероятно. Если заявлен ДНС, то он и есть ДНС. Ну, по какой-то причине решил не ехать. Суровые обе, пока без улыбок. Помашите. Оператор молодец, хоть как ты растормошил. Улыбайтесь. Улыбайтесь, это всех раздражает, я помню. Прекрасная форма, да. Да, вот интересно, в следующем заезде поедет, ну, поскольку Анжелина Таук ДНС, наверное, Зайцева поедет одна. О, кстати, интересно. Ух ты, дисквалификация. Дисквалификация, да, пропустила ворота, видимо, там где-то. Ну, тогда понятно, почему не улыбался, что-то улыбаться-то. То есть мало того, что результат был так себе, так кто-то еще промахнулся мимо поля, что называется. Так что, наверное, Зайцева Кристина поедет. Смотри-ка. Нет, ее заявляют, но я не думаю, что она поедет. Ну вот да, ее-то мы знаем. Мы помним, как вчера Зайцева Кристина боролась прям до последнего. Старалась. Да, она вообще умница и хорошо очень прошла. Да, у нее 8-е место было вчера на гигантском слаломе. Сейчас посмотрим, вот одна она хорошо проедет, потому что отсутствие широко выносит на радиусы. Не может вкатиться пока еще. Да, получается, что короткие повороты в чем-то сложнее. Да. Тебе надо очень быстро играть центром массы. Это не все могут, это не все умеют. То есть тебе надо выбрать такую траекторию и так хорошо владеть спортивным снарядом и телом своим, чтобы минимизировать вот эти выносы широкие, где широко не вело, и при этом еще желательно скорость не терял. Да, именно поэтому существуют спортсмены, которые специализируются в гигантском слаломе и в параллельном. То есть там наблюдается определенная... В гигантском выше скорости, но больше степень свободы. Там все-таки вираж пошире. Есть вот время... Спортсмены наступают и в той дисциплине, но наблюдается часто... специализация. Такая, да, какая-то специализация. Вот у одного атлета лучше, выше места в параллельном слаломе, а у другого, например, в гигантском. Ну, при прочих равных. Да, все верно, Андрей, на самом деле, это абсолютно логично для всех технических видов спорта. Что-нибудь с места возьмем, там, спортивную гимнастику, да, они все умеют прыгать и сальто, и винты, но кто-то лучше делает сальто, а кто-то винты. Исходя из этого, ему свои программы устроят, то есть где он больше будет набирать и выигрывать. То есть хочешь большую сумму, да, на каких-нибудь вольных упражнениях или на каком-нибудь опорном прыжке, ты делаешь там простой сальтовый прыжок, а винтовой сложный, ты их и будешь учить, ну или наоборот. Вот, конечно, универсал, тот, кто умеет делать сложно и то, и другое, это как здесь человек, который одинаково хорошо едет, и гигант, и параллельный слалом, и я не знаю, что еще он может хорошо ехать. Халфпайп, да? Но это редко бывает, на мой взгляд. Потому что пайпер — это просто отдельный мир, отдельная дисциплина. Чаще всего слоупстайл и бигейр идут рядом, а пайп, он как-то своя жизнь, в стороне, да, находится в стороне, там своя действительно жизнь, хоть многие сравнивают халфпайп со слоупстайлом, поскольку там тоже ошибаться, в общем-то, нельзя, и довольно много трюков в одном заезде. Тем не менее, пайп — это другое. Кристина Зайцева, 39-69, и сейчас у нас на синей трассе Мария Травиничева, которую мы вчера Травничевой пытались называть. Мария, мы не созвали. И Екатерина Буйнова по трассе красной. Смотрите, летит как Травиничева. Да, Травиничева мастер спорта. И вчера в слаломе гиганте она была второй. Но вот это вот уже прям вот похоже на то, что вот в идеале здесь должны девчонки показывать. Прям похоже, правда. Может, результаты тогда уж напомним, мы заговорили о вчерашнем гиганте. Под рукой есть? У меня есть только первое и второе место. У нас получается Мария Травиничева второе место и Яна Ульянова первое. Это то, что вчера было на
гигантском слаломе. Ну, посмотрите, да? А у Екатерины Буйновой, кстати, 6-е. Тоже неплохой результат. Екатерина Буйнова сейчас 39-22, а у Марии Травиничевой 34-71. Вот это новая отправная точка, то есть пропасть по меркам любого. На эту цифру и будут ориентироваться в дальнейшем спортсменки. Гликерия Захарова, представительница Станцовец практически. Тоже помним, ее вчера отлично откатала. У нее Сибирского было федерального округа. 4-е место. И, соответственно, на гигантском слаломе Вероника Янгурчина. Опа. Ошибается Вероника сильно. Не знаю, пропустила она там флаг или нет. Если не пропустила, тогда еще все не так плохо. Если пропустила, все очень плохо. Но вроде продолжает. В любом случае, молодцы девчонки. Такая дисциплина динамичная, мощная, скоростная. Важна очень серьезная силовая, в том числе, подготовка. Ну и, конечно, психологическая выдержка, как мы вчера говорили, да, такая скорее победа над собой. Ну да, там сбивает нервы, потому что когда ты пытаешься изо всех сил и еще при этом смотришь на соперника, пытаешься оторваться от соперника. Сейчас смотрим. Вот здесь она упала. Бам. Но достаточно удачно, как бы это странно не прозвучало, то, что ее вынесло к основанию следующего флага по правильной траектории. Не проскочила вперед. И, соответственно, заезд продолжила и продолжила. Ей его засчитали, что самое главное. Дисквалификацию не поставят. Захарова, Гликерия 35-82. И Вероники Янгурчиной 40-13. Ну, прям вот здесь повезло. Спортивное счастье было прям на ее стороне. Она с падением 40-13, представляете? То есть, для примера, там, Марина Кузнецова 39-36 без падения. 39-69 Кристина Зайцева без падения. Ну, просто быстро очень сориентировалась. Падение было не такое прям... Не занесло далеко, смогла сразу встать и продолжить движение. Это да, Андрей, но она же с места разгонялась. Потому что в любом случае, да. И она скорость, получается, смогла набрать, то значит потенциал-то есть. София Агнетова и Виктория Падалица. Внимание. Готовятся спортсменки. Ну, здесь, кстати говоря, результаты не такие высокие по вчерашним соревнованиям, да, по сравнению даже с предыдущими, с предыдущей парой. У этих девочек 18 и 20 место вчера в гигантском слаломе. Не, ну там явно почти ничего не получалось у Виктории падает. Здесь она тоже ошибается, пусть не столь фатально, но умудрилась собрать сейчас. Но тем не менее, видите, да? И София решила привстать там. Вот и там какой-то... Испугалась пропустить флаг. Наверное, что-то такое было. Болельщики в восторге. Да, вот как получается, оказывается. Бывает. Да, не, ну здесь прям... Тише едешь, дальше будешь. Тише едешь, да, позже приедешь. Вот вся простая правда. Но здесь такой набор ошибок. Я не очень понимаю, что София случилась в середине. Потому что она вот, ехала на средней скорости, вроде все нормально. Не справилась где-то. Я думаю, что она просто увидела, что она не заходит по траектории в следующие ворота. Да, она вот здесь, ну как? Ну, да, да. Ну вот, то есть уже она проскакивала ворота и решила оттормозиться, чтобы все-таки в них заехать, чтобы не было дисквалификации. Так, Виктория 49-41 и София 51-31. Это результаты низкие, прямо скажем. Так, Азалия Тимиргазина
Вот она тоже. Помним эту девчонку. И Дарья Сухая. Вот следующая пара у нас тоже будет крайне интересна. Давайте во всем по порядку. Азалия очень неплохо вчера себя показала. Азалия накануне была, получается, 13-й. 13-й, да. А ДСП 19-й. То есть, и здесь посмотрите, счет дорабатывает. Очень неплохо идет Азалия. Смотрите. Ну, в общем, конечно же, надо отметить, что 2 дня подряд тренироваться, там, раскатываться и выступать достаточно сложное такое дело, поскольку соревнования проходят целый день на горе, то есть там и воздействие холода на мышцы, и общая усталость, умноженная все это на нагрузку, конечно, сказывается. Да, разумеется, потому что все-таки надо не забывать о том, что это с одной стороны юниоры, с другой стороны, ну, в этом возрасте уже такие нагрузки люди получают, которые получают взрослые спортсмены, и для них это очередной. Здорово, когда, конечно, цикл. между соревнованиями такого уровня делаются хотя бы там день перерыва, но здесь, к сожалению... Ну, во-первых, регламент. Да. Соревнований много, соревнования идут каждый день. Не только у представителей сноуборда, но и у лыжников, и у всех прочих дисциплин, которые у нас... Ну, конечно, мы да, с вами живем надо вписать да, это все. Мы с вами, Андрей, живем в определенном ночном режиме, как два бурдалака, да, то есть мы спим, там, просыпаемся еще темно, ложимся еще светло, и мы большую часть соревнований, к великому сожалению, просто не видим. Вот, она да, колоссальный объем. Ближе к полудню, а у нас еще 7 нет. Колоссальный объем информации мимо нас проходит, к великому сожалению. Василиса Рудакова и Яна Ульянова, вчерашняя чемпионка. Ульянова по красной трассе сейчас, ну, сложно здесь сказать пока, насколько хорошо справится. Василиса пытается ее настигнуть всячески, тоже очень неплохо. Опа! Ошибка. Выносит, но справляется. Справляется, потеря скорости, конечно, она сейчас обгонит. Там потеря скорости очень большая была. Сразу поправилась, но это то, что, ну, и компенсировать ничего нельзя. Интересно. Хороший заезд. Вот прям подтверждение, Андрей, ваших слов. Очень редко ездит хорошо и параллелку, и гигант. Одинаково. Очень редко. Да, Василиса Рудакова вчера была 9-й. Яна Ульянова 1-й, видите, вот... Здесь ошибается. Здесь они вообще вровень. 38-57 и Рудакова 38-18. Вот, кстати, достаточно... Да, как обычно. Вопрос о дисквалификации почему-то стоит. Может, посчитали, что Ульянова проехал по флагу? Ну, я не вижу такого. Я не увидел. Заметил он, давайте посмотрим, в чем там. Да, что здесь смотреть-то? Ну, может быть, еще раз будет повтор. Ульянова и Яны. Дисквалификация. Вот так вот. Яна Ульянова сама очень удивилась, как так.
Ну вот и улыбку прямо сдувает. Понятно, что владеть эмоциями в этот момент довольно тяжело, потому что это значит только одно: для нее соревнование закончено. А на второе, как ни проедет, у нее результат ни с чем не суммируется. Квал 2. За что? Андрей? Ну, я думаю, что должны нам как-то... Ну, мы спросили у наших коллег, сейчас ждем ответа с той стороны. Пятый флаг снизу не прошла ворота, промахнулась. Ну, на экране не было видно. Ну да, возможно, где-то там судьи... Ну, судьи вряд ли бы сказали, это просто конечно, слово. Здесь не тот случай. Но вот поскольку она удивилась, мы видели, как она удивилась, наверное, и сама даже этого не заметила. Не заметила, да. Вот в это я, кстати, охотно верю, потому что спортсмен ее уровня, ну, здесь, на этом уровне, где все примерно находятся, она, ну, вчерашняя чемпионка игр Детей Азии, что она промахнулась по флагу, это, конечно, может быть, такое всякое бывает, но на ее уровне скорее редкость. Жаль. Мария Котова и Мария Григорьева, две Марии, кто быстрее? Пока что Котова подкрадывается как раз, оправдывая фамилию, так мягенько, на мягких лапах к финишу. Марии Котовой вчера был 5-й результат. Воу. Вот, там вообще... Там Марию Григорьеву в склон прям так закладывает. Да, как-то там сорвало прям очень вот там жестко. Она плохо упала на лицо. Ну, я думаю, что пока что этот момент смаковать его никакого удовольствия, безусловно, но ее прям... То есть падение, когда ноги здесь вперед вылетают, если руки подобрал, то есть больно, но не страшно, когда тебя в бок чуть уносит. больше половины девчонок уже проехало, и у нас 2 дисквалификации. Ага, и 1 ДНФ. Под номером 49 Григорьева Мария не финишировала. 1 ДНС. И 1 ДНФ еще. 1 ДНС, 2 дисквалификации и 1 ДНФ. Это пока, вон, видите как. Ну, кстати говоря, вот, возможно, как раз вот эта усталость сказывается, о которой шла речь. Потери концентрации, усталость, ненастрой спортсменов, бывает все, что угодно. Поскольку это все-таки тоже живые люди, живые человеки, живым человеком, как мы с вами прекрасно знаем, свойственно ошибаться. Это нормально. Так мир устроен. Просто в спортивном мире, как вы, Андрей, прекрасно знаете, побеждает тот, кто умеет себя собрать и ошибаться меньше в нужные моменты. Тот, кто умеет не ошибаться в нужные моменты, становится чемпионом. Даже несмотря на то, что устал, бывает... Ну, все устали. Есть подъем такой, внутренний какой-то момент, когда удается настроиться. Андрей, это что называется, вот это сейчас является их жизнью, да? Они этим живут, они ради этого тренируются, ради этого поступают. И, в принципе, это является основной формой деятельности. Спортивной, не учебной, или спортивной, или учебной, неважно. Устал, ну, будь любезен, иначе зачем ты тренируешься? Уже никому не интересно. Ну, не знаю, как, ну, в дисциплине фристайла, в дисциплине сноуборда, у нас соревновательный период был проще, чем цикл учебно-тренировочных сборов и всего прочего. Смотрите, да что такое? Там не справляются. Бородина Софья, да, тоже. Что там происходит? Виктория Козлова у нас идет по трассе уверенно, да. Софья... Да, финиширует. Виктория Козлова вчера была 3-й. Вот так вот. Вот оно, это лидер призер. и бронзовый призер вылетают. То есть... Не, Козлова Виктория не вылетает, она как раз у Козлова Виктория все хорошо. У Козлова Виктория все хорошо. Лидер вылетела, вот что удивительно. Вот за счет вот этого досадного недоразумения. А здесь что, кстати, вот, промазала она мимо флаг? Да нет, вернулась, смотрите-ка, на трассу. Софья Бородина, 44-29, результат, ну, не важный, но, по крайней мере, это не другие страшные надписи. ДНФ, Циферки есть. Циферки есть, уже нормально, уже все хорошо. Мне очень нравится попадание в следующий этап. Статус зеленый, который на J-сноуборде стоит. Ок, все хорошо, спортсмен молодец. Вот и не поспоришь, спортсмен действительно молодец, доехал живой-здоровый. Владислава Коваленко, синяя трасса, и Анфиса Шуршикова. Анфиса Шуршикова, красная трасса. Так, Коваленко накануне 15-е. Результат, ну, далекий от идеального. Ну, а
Анфиса 11-я. Ну, почти в десятке, что называется. Город Москва. У нас следующая пара будет 6-е и 7-е место, то есть которые одна с другой вчера финишировали, условно говоря, по времени. Ну, вот интересно будет посмотреть на борьбу. Ну, посмотрите пока, как Анфиса уезжает. И да, время, Анфиса ну и время, отрывается. Кстати, и время будет очень даже неплохим. Очень даже неплохим. Ну, конечно, я далек от мысли, что это будут секунды Марии Травиничевой, которая там просто жгла напалмом. Ну, даже близко никого нет. Нет, есть, ну, Гликерия Захарова 35-82, вот она в секунде, но все-таки секунда, а не 5, да? Коваленко Владислава из 41.99. Ну, Шуршикова Анфиса 37-22. Мама, папа, Матвей, я вас люблю. Алексей Александрович, здравствуйте. Вас я люблю, а вам здравствуйте. Родителям в Москве, нашим тренерам, нашей команде. Нашим тренерам. Люблю стоять. Нашим тренерам. Коваленко Владислава из Московской горнолыжной академии. Тренером. Дядя Саша Колтаков, я помню, был абсолютно гениальным редактором, мой учитель, собственно. Когда я в 2002 году пришел на телеканал ТВЦ, говорит, запомни, сынок, если хочешь здесь работать, то тренером, а не тренером. И никогда так не говори больше. Это прям стандартно достаточно. Чтобы мы как привыкли так говорить, тренера. Так вот оно вылезает, а потом мы оказывается, что неправильно. По синей трассе Анастасия Башлыкова и по красной трассе Марина Болтаева. 6-е и 7-е места на вчерашних соревнованиях. Ну вот они прошли там, да, вот в свою силу и не в свою сейчас покажут. Достаточно шустро идут обе. Уже не с трассы остается сколько? 6 ворот плюс линия финиша. Нет, там до результата, конечно, и Захарова, и Травиничева они не дотянутся, но это прилично. Это 38 плюс-минус. Хороший средний результат. Ну вот как раз, как и вчера, да, 6-е, 7-е место. Вот плюс-минус тут оно и получается. 38-56 Башлыкова и 38-94 Болтаева. Марина, ну, нормально, вполне себе. А вот сейчас, кстати, интересно, во вторую квалификацию девчонок будут запускать всех по жеребьевке или те, которые ДНС и дисквалифицированы, или ДНФ, они ехать не будут. Ну, впрочем, посмотрим. Сейчас, да, чего гадать? Женская квалификация 1 закончилась. Дальше у нас, ну, по логике, мужская квалификация 1, ну и далее по списку квалификация да, все 2 в общем, плюс финальная как часть. Вчера, плюс-минус. Текс. Женская квалификация. Все, у нас на очереди мужчины. 10 пар. Из Ливана мальчик не поедет. Таук Джавани.
Их там двое, точнее, их там не двое, их там трое. Из Ливана двое и один из Таиланда. Да-да-да, не-не-не, я про тауков. Да. Там же еще сестра их. Я думаю, что это один большой клан, да. Практически Джованни Таук и Иван Андрей должны были принимать участие в заезде за номером 1, но там остался в гордом одиночестве Иван Андреев. Соответственно, про него мы успеем что-нибудь сказать, пока там все не началось. Накануне 11-й подиум даже взял в своей карьере. Уже дело было, причем в этом году. На первенстве Москвы по сноуборду. Как раз параллельный гигантский слалом был вторым, но вчера получилось, что не Хороший получилось. старт. Мощный, прям. Хорошо это. Надо вот это еще тонус мышечный удержать до конца маршрута. Сбивает. Да, флаги прям такой агрессивный стиль. Очень агрессивно идет. Те части, которые можно. Раз. И раз. Ну, класс. Динамично. Очень динамично. Слушай, хорош. Хорош. Здесь, конечно, скорость и сила немножко другие по сравнению с девчонками. Очень другие. Поэтому и прохождение смотрится совершенно и по-иному. Участнику под номером 52 Андрееву Иванову подняться на перестартовку. Что-то пошло не так. Перестартовку дают, а как он сейчас дают поедет? перестартовку. Может быть, стартовал раньше времени. А как он раньше времени из ворот выйдет, прошу прощения? Он не закрытый. Телеметрия заела? Может, кстати, да, такое может быть. Тогда что он не должен сработало на самом верху. Тогда он должен последним ехать, потому что сейчас его на второй заезд запускать, он дышаться ему надо. Если вы сразу По идее, заставляете да, ехать, по это идее, неправильно. после прохождения всех участников он должен выйти на перестартовку. Ну, сейчас посмотрим, как там будет. Ну, вообще дублирующая система. Ну, скорее всего, нет, потому что это очень долго ждать, пока он поднимется. А на старте уже другие ребята разогреваются, конечно. Ну, конечно. Вот когда он поднимется, тогда его и запустят. Так, как вчера, по-моему, у Зайцева Кристины был такой же момент. Она не в конце стартовала ее свою снесли, перестартовку. когда ее вот снесли. как поднялась, так и... А что не так? Ну, я не очень понимаю. Участник под номером 52 Андреев Иван. Просьба подняться на перестартовку. Ну, его вызывают на перестартовку, да. То есть, понятное дело, что его зовут обратно наверх. Но сейчас он ехать не должен, просто по логике. Застрял. Да, все верно. Тем временем стартует Тимур Зарипов. Дмитрий Подольский. Такое бывает с телеметрией. Замерзла? Довольно часто. Ну, или просто зацепили, там, допустим, она зафиксирована, например, на каком-то штативе, она же должна считывать. Зацепили, антенка там как-то не сработала. Погнулась. Да. Сова унесла. Или внизу что-то случилось. Ну, это, как правило, это или случайно кто-то наступил, или кто-то влез куда не полагает с кривыми руками. Такое тоже бывает. Тимур Зарипов и Дмитрий Подольский. Собственно, Дмитрий Подольский. Вчера у него было серебро в гигантском слаломе. Идет по красной трассе. И у Тимура тоже было неплохое место. Вчера пятое. Фотофиниш, однако, фотофиниш. Воу, полегче, да. 34-21. Здесь прям вот в касании идет. Немного теряя скорость при этом, но, возможно, это вот как раз такая своя манера. И не рекомендуется, понятное дело, нас трогать руками. Подольский Дмитрий был быстрее. Да, 33-91. И 34-21 у Тимура Зарипова. Очень ровный. Привет. Мам, пап, привет. Очень ровный результат, очень такой, неплохой.
Георгий Башуров по красной трассе и Эльвир Ишмурзин. 6-е и 7-е места вчера. Ишмурзин, наверное, все-таки. Эльвир Ишмурзин, Республика Башкортостан. Вот Башуров Георгий, Сибирский федеральный округ. Башурова прям выкидывает сейчас с трассы. Да, какая-то там тоже была несостыковочка, вылетел за пределы чуть-чуть. Ну, вроде вот вернулся. То есть после ошибки вот это, ну, надо дорабатывать, а как? О, да. Вот это вот. В концовке решил по прямой проехать, но и проехал. Тот самый флаг сбивает. Ну, в лоб него прям. Ту часть, зашел. которую нельзя. Это дисквалификация. Скорее всего, да. А, уже провесили. И здесь, обратите внимание, тейл доски у Башурова прям отваливался, аж это поднимало его. 54 Зарипов Тимур дисквалифицирован. А что он там не нашел? Флаг? Вот он, тот сбил, подумал, что уже все, но там нормально вроде, он мог, наверное, еще. Прошел. Не прошел, он в середину проехал. А, да. Он в середину проскочил за 3 флага до финиша. Вот здесь будет разговор с тренером как раз. Ты что делаешь? Мне кажется, что у Яны Ульяновой была какая-то похожая история, просто... Незаметно было. Да, было незаметно или не показали. Да ну как, мы с вами же смотрели весь заезд, я правда не видел. Понятно, что судьи как раз они там на то и есть, и они на то и судят, что они это все видят, чтобы не было потом никаких вопросов. Глеб Бушков и Илья Хуртин сейчас принимают старт. Вчерашний чемпион в параллельном гигантском слаломе. Великолепно совершенно Илья прошел. Представитель Сибирского федерального округа с программу, трассу. Ну а Глеб Бушков, Республика Саха-Якутия. Илья Хуртин на красной. Фото на профайле. Глеб Бушков огонь, по синей трассе огонь, я будет считаю. Да. То есть просто кино. 15 вот место. В ожидании, пока все поправят, флаги. Вот злонравие, достойные плоды. Сломал трасс, значит чинить было вас, правильно? Это как бы шутка шуткой. Но так в лоб флаги, они плохо к этому всему относятся. О, рысенок. Человек с плакатом. Творчество. Ну вот, вроде починили все это дело. Как раз те самые непредвиденные задержки. На липучках это все там. А я, честно говоря, держится. Честно говоря, думал, они на каких-то хлястиках, более таких, пластиковых, что ли, типа жгутов. Нет. Да, мне тоже казалось, что какие-то защелочки просто такие удобные. Вот. Таиланд лучшее. О, это да. Ничего себе. Это, видимо, родители. Неожиданно. Неплохо тогда. То есть один участник из королевства Таиланд у нас здесь. И так, все готово вроде. Столько всего сразу. Илья Хуртин по красной трассе будет стартовать. Глеб Бушков по синей. Спортсмены на старте. Поехали. Стартовали участники по красной трассе под номером 57. Хуртин Илья, Сибирский федеральный округ. По синей трассе под номером 58. Бушков Глеб, Республика Саха-Якутия. Вот он едет примерно в манере гиганта. Обратите внимание, Хуртин. То есть он пытается так же ехать. Справляется, в принципе, справляется пока.
вроде вкатился уже так прям. Плотно. Очень хорошо. Низ прям отлично. И время одного и второго. Такое ощущение, что вначале немножко передергался Илья, может, не зашел, что называется, в трассу. И давайте посмотрим. 33-34. Илья Хуртин. Это лучшее время на сегодня. 33-34, абсолютно верно. И 35-50 у нас у Глеба Бушкова. Хорошо. Результаты, да, ну, высокая плотность результатов прям. Вот 32, я не думаю, что у кого-то будет. Но, в принципе, 33 уже двое проехали. Подольский и Хуртин. Следующим, кстати, у нас, как нам подсказывает редактор нашей трансляции, у нас Иван Андрей будет перестартовывать быстро. Считайте, сколько? 3 пары прошло. Вот он уже на старте, готов к перестартовке. Все-таки, ну вот, в этом есть какая-то спортивная несправедливость, потому что если это был технический сбой, почему его заставлять переезжать? Он-то в чем виноват? Кстати, для спортсмена это очень неплохо. Не знаю. Когда у нас проводились любительские соревнования, ну вот буквально несколько дней назад, там тоже была похожая ситуация, что не сработала телеметрия. И тот спортсмен, который перестартовывал, он улучшил свой результат. И это позволило ему в итоге быть первым. Он вот в этот раз улучшил, мог не улучшить, мог ухудшить. С точки зрения прохождения трассы, я здесь вот в чем с вами соглашусь, Андрей, причем безусловно соглашусь, в том, что он только что эту трассу прошел, он ее уже вот прям вот прочувствовал, только что сейчас идти проще. Во второй попытке, если физкондиции хватает, а их явно хватает, то в принципе ты скорее всего пройдешь лучше, чем ты прошел первый раз. 34-51 это очень неплохо. Это лучше, чем вот перед ним только что заехал Бушков на 0,3, хуже, чем у Зарипова. Вот. Но, в принципе, достойное время. Очень достойное время. Так что здесь вот палка о двух концах. А если физические кондиции похуже, или морально не очень устойчивый, ты такой начинаешь себя пятками в грудь бить и говорить: а, да за что мне, вот да, это я вот, же я же проехал, молодец, я классный. Это наказание воспринимается. Да, тут да, наоборот, да. это в плюс даже работает часто. Тебе попытку еще дали, то есть есть возможность улучшиться. Ты, считай, еще один хороший тренировочный заезд прошел. Ну, прочувствовал трассу, теперь давай. Это было разминочное, а это вот подготовительное, да, а потом уже будет настоящий. Или не будет. Павел Райшев и Макар Бородин. Бородин, красная трасса, Райшев, синяя. Красная трасса решает упасть. Ох, вот тоже болтает, обратите внимание, прям. Вот накопившаяся ошибка, сейчас он во флаг приехал, отползает от него, обратите внимание. Сейчас Павел, что... Не, все, прошел. Это ДСК, а это прохождение все-таки будет засчитано. 39 ровно. Но Макар Бородин упал только в самом начале. Ну да. Кто-то там не пошло. А место-то у него вчера накануне было 3-е. То есть это бронза на гигантском слаломе. Ну, вот здесь он, видимо, какую-то кочку поймал, потому что подбросил прям. Но, тем не менее, он трассу продолжил, а Павел Райшев вот ошибся. И причем вроде ноги с бортом были выше уровня флага, но решил, что не буду. Я уж не знаю почему, это решение самого Павла. У него ДНФ, он потом просто бросил его даже объезжать и поехал по прямой. Ну, мог бы попробовать продолжить. Да, конечно. В таких случаях как раз твой показатель твоих волевых показалось, резервов. что у него будет дисквалификация, поскольку он снес флаг. А вот доска была с другой стороны, с правильной стороны. И была возможность встать и объехать следующий. Вот, в принципе, и продолжить. Есть, да, это вот есть всегда железобетонное правило. Все обсуждалки по завершению. Ты сначала доделай все, что должен. Как бы тебе ни казалось там, что бы тебе ни казалось. Доделай. А потом будем обсуждать.
Это как есть люди, у меня ученики, которые очень сильно переживают собственные неудачи прямо во время спарринга. Вот он пропускает какую-то комбинацию, так расстраивается в тренировках. Я говорю, что ты расстраиваешься, дерись давай. То есть вот, ты потом можешь поплакать надлежащим соперникам, да, если ты будешь так расстраиваться по поводу каждого удара, он причем искренне, то есть он считает, что у него плохая техника, что-то вот это. Ты доделай. Результат он потом. И потом это все разбирается. Не надо по ходу ничего делать. Кстати, вот то, что мы наблюдали в слоупстайле, это не совсем так. Если допускает ошибку в самом начале спортсмен, то это, скорее всего, смотря какого уровня, конечно, соревнования, но чаще всего это уже все. То есть, ты можешь фанрайд сделать. Ты можешь фанрайд сделать, ты можешь проехать для себя. Но все равно это будет не в полную силу, это будет такое, в общем, уже, действительно, именно фанрайд. В любом случае, вот здесь его надо делать. В данном случае здесь надо было доезжать. Конечно, потому что показалось, а так у него был бы результат, а так у него соревнования закончили. Вот это обидно. Очень-очень обидно. Владислав Николаев, синяя трасса и Винта Шмидт. По красной трассе под номером 61. Трасса красная. Вот как раз Таиланд is the best, который. Так вот мы крадемся. Не такой уж Таиланд. Да не, куда? The best получается. Таиланд the best в некоторых дисциплинах, в которых они себя прекрасно чувствуют. Являются законодателями. Кстати. Тайский бокс. На секундочку. Да. Вот эти все единоборства получаются. У них вот эти королевские легкие веса, которые традиционно считаются тайский бокс. Тайский. Буахал Прамух есть такой персонаж, очень известный бойцовский. Там хватает на самом деле. То есть у них тайский бокс возведенный, я не знаю, даже не в куб, а в культ. То есть это легенда, это то есть там вот бойцы того уровня, которого я назвал, это реально полубоги. Потому что страна, во многом там сложная культура, очень сложная культура, но культура вот этого тайского бокса там какая-то запредельная абсолютно. С огромным отрывом финиширует Николай Владислав. 46-16, могло быть и хуже. У Винта Шмидта и 36-19, да, то, о чем сказал коллега по репортажу. Спасибо гостю, что приехал. Вот опять-таки меня всегда восхищали люди, для которых вот это тоже участие, оно даже принимает подобные формы. Это же тебе надо оттуда приехать сюда, где-то тренироваться, заявиться, доехать. Это я не исключаю, конечно, что он, может быть, где-то здесь живет. Но... Вообще сейчас началась, вернее, уже предолимпийская такая гонка. Нужно набирать очки. И, возможно, Винта Шмидт все-таки метит туда. В каком-то смысле. Как любимый, единственный представитель сноуборда своей страны. Он здесь тренируется, каких-то, может быть, очков поднаберет. Возможно, ему там что-то засчитают. И дальше Винта Шмидт сможет ездить на какие-то еще кубки, да. И так потихонечку, глядишь, и наберет очков, достаточных для Олимпиады. Тем более, что я думаю, в своем регионе там сильно немного. Я думаю, здесь в этом идея именно. В том числе популяризация и рост интереса к сноуборду в Таиланде, почему нет? Национальных видов спорта это, конечно, никогда не будет, но тем не менее. Артем Авраменко по синей трассе очень уверенно финиширует. И Гайсар Исаков. Сейчас. Оп. Остановите его кто-нибудь. Под номером 64. 34-38 очень неплохо. Авраменко и Исаков 36 ровно. Там все будет во второй попытке. Вот здесь очень хорошая борьба будет. Прям очень-очень. Авраменко Артем 34.38. Передаю привет матери и всем своим родным людям. Всем привет. Я вас люблю, ребят. Классно съездил.
Вот мы сейчас успели с Андреем Смирновым побеседовать, что с точки зрения именно соревнований не только как вот дисциплины, набор очков, подготовки к Олимпиаде, нужно подчеркнуть, да, недостающее вписать. Здесь это с точки зрения медиапиара и, в принципе, как поступка, да, вот, то есть приехал не куда-нибудь, а в Сибирь. В Сибирь, туда, зимой. К медведям. Да. Привезет наверняка фотографии со снегом, с настоящим, как он там соревнуется, стартует, и будет локальной действительно знаменитостью. И это такой момент, который у них в стране может спровоцировать такой вот подъем интереса к этому виду спорта. Виталий Рыбаков, давай, застегивайся обратно. Молодец, вот. Никак не можешь попасть на нервике пока еще. Да сядь, конечно, да. Андрей Курохтин у нас уже закончил, а Виталий Рыбаков там пока боролся. Нет, никак не получилось. А вот здесь, что называется, вот здесь, к сожалению, к превеликому, здесь сделал все, что смог, то по ходу крепления полетело. Участника под номером 65. Ой, как жалко. Курохтина Андрея, 35. Курохтин 35,90. Вот мы с вами успевали, ну, уже какой день вместе работаем, вторую неделю, так, на секунду. Да. Часто ли ломается крепление, я вас спросил в один из первых дней. И вы ответствовали, что в принципе редко. Довольно редко это такое, в общем. Это, видите, он пытается застегнуться, пытается раз стегнуться, два стегнуться, никак у него не получается. Но при этом сверхнагрузки, конечно, помноженные на минусовые температуры, часто все-таки к этому приводят. Там сейчас температура довольно противная, там плюс 5. Вот. И при этом снег минусовой, тяжелый. Ну, в такую погоду вот не должно. Какие-то, может быть, механические части могут. Усталость материала банально. Сам пластик, наверное, нет. Ну как нет? Он как пластик все ломается. Все-таки проверку проходят. Что-то там может развинтиться. Вот именно от вибраций. Ничто не вечное. Резкие вот такие, как мы видим, повороты. Бывает, что развинчивается просто крепление. Да. Там не то, что какая-то проблема, не то, что сломалось, а просто не застегивается так, как должно застегиваться, и не держит ногу. Надо подкорректировать, подкрутить, просто какой-то винт там вышел из своего паза, и все, и не держит. Александр Турченко прямо вот пока превозмогал, здесь, наверное, самое точное определение. Иван Павлюченков там аккуратно так достаточно проходит трассу, а Александр поторопился по ощущению в начале, и едва это не стоило. Ну, Александр молодец, здесь финиширует первым. Вчера был четвертым. Соответственно, вот продолжает накатывать. Ну, Турченко результат достаточно скромный. Здесь 38.06, но здесь была ошибка большая. Ему здесь приходилось загребать снег аж почти двумя руками. Ну, однозначно должен улучшить результат во второй попытке квалификации. Павлюченков прошел в очень неторопливой такой манере, 43.18, никуда не спеша. И опять-таки здесь результат квалификации в любом случае важен. Да, понятно, там топ-16 будет, да. Ну, фанаты. Где? Кричали. Видимо, кому-то. Или Артему Бельскому, который у нас поедет по синей трассе, или Михаилу Куликову, который стартует по синей. По красной. По красной, да, извините. Все на английском, кстати. Да. Зачем? Народная же ставка. В этом смысле. Помимо регламента должен быть и здравый смысл. Это вот мое личное мнение, никому не нравится. Ну, Артем серьезно так отрывается уже. Да идет посмотреть. Ну, на красной трассе ошибку. В хорошей такой манере маятника Михаил Куликов там боролся с трассой и с флагом. И флаг его поборол в какой-то момент.
Но вот то, что нужно делать. Вот это уважение. Умница. Все правильно. И всегда так обязательно делай. так нужно делать. Но... Нет, то есть падать не надо, бороться с флагами не надо, то есть, а вот доезжать до конца, дорабатывать. Это вот очень правильная мысль и очень правильная идея. А что кто знает, там ошибутся у тебя соперники, не ошибутся, тебе результат нужен, потому что тебе же надо финальную пульку проходить еще каким-то образом. А если ты не доедешь, то туда попадет Винташмит с результатом 46-16. Ну, сейчас, кстати, при таком количестве, раз, два, три, 4 участников у нас 26, минус 4, 22, финалы идут 16. Ну, призрачные шансы, конечно, еще есть на попадание по результатам второй попытки, но проехать хорошо надо. Ну, у Бельского 35-01. Нормальный результат. Вполне себе. Следующая пара — Михаил Пнев и Артем Плеханов. Оба из Сибири. Плеханов Артем из Кузбасса. По красной трассе. Артем, собирайся, езжай. Неважно. Ну, а Михаил Пнев уверенно продолжает. Посмотрите. Прекрасная манера. Вот здесь еще ниже садится. Еще концовочку. Оп. Хорош. Отлично. Хорош. Артем Плеханов также заканчивает свой проезд по красной трассе. Сейчас посмотрим. Раз, два, оп, не удержался. Но хоть не промазал ни ворот. Результат 34-73. Вполне. Быстрее только Хуртин ездит сейчас. Он едет 33-34, все остальные. Да нет, там есть кто проехал и более уверенно. Да, например, Дмитрий Подольский 33-91. Да, Артем Авраменко 34-38. Вова, привет. Всем родителям привет. Да, Подольского, я прошу прощения, просто пропустил. Хороший средний результат туда в 34 секунды. Ну, а вот интересно, родители смотрят вот эти трансляции? Вот у вас смотрели вашу... А у нас тогда бытность выступлений, тогда с трансляциями было плохо. Записывали на видеокассеты, приезжали с камерой, потом смотрели обязательно. У меня где-то сохранились старые архивы, их надо перегнать в цифру, пока не потерялись. Старые еще чемпионаты Москвы, там года волосатого, там реально, 97-й, 98-й, это мастерская программа, есть еще более ранние. КМСовские, сейчас смотреть одно удовольствие, это очень смешно. Это с первой программы, начиная со второго юношества, там просто аттракционы. Там за кого не захватил, это до сих пор приятно вспомнить. Никита Маджара и Захар Макаренко. Макаренко по красной трассе. О, как. Номер 74 Никита Маджар, говорит, вышел не со своей доской. Это как? Чужую на чужую нашел. Ну, вот как я и говорил, 2-3 разных бренда, они похожи, в общем, и по своим характеристикам, и даже по дизайну. Прихватил. Ну, да. Оглядывается. Единственное, что там вот именно с креплениями, может быть, затык. Ну-ка. Они регулируются под размер. Под размер ботинка. Ну и, соответственно, если у тебя другой размер... Соответственно, могут отстегиваться, или не влезешь, или вот как, например, отстегнулся, да, ботинок там на трассе. И влезть он не смог обратно. Ну, что-то такое, да, получилось. Снег набился там в процессе. Просто не отрегулированные крепления. Были под размер, например. И вот эта конструкция всегда, конечно, вот радовала, потому что она очень необычно смотрится, вот эти пристегнутые наглухо ботинки. Да, очень специфически. Вот как-то я тоже привык больше к другим сноубордическим ботинкам.
в которых можно как в тапочках ходить, все мягко так. Ну это да. А вот, собственно, да. Представитель Ливана решил все-таки выйти, попробовать себя в этой дисциплине. Ну, молодец. Но тоже надо сказать, что соревновался в Сибири, везде, где был, везде проехал. Но это важно, это важно. Конечно. А зачем приезжать тогда? Ну, я приехал посмотреть на трассу, мог по телевизору посмотреть. Не стартовать, конечно, нет смысла никакого. Джад Таук, представитель Ливана, и Ислам Гарифулин. Ну, кстати, очень даже ничего, обратите внимание. Такая неплохая школьная манера прохождения. Ну, опять же, да, вот. Смотрит. Видно, какие вибрации у доски. И, в общем, она не совсем для этого, понятно. Но, тем не менее, молодец. Трасса-то проходит, не паникуя. Пока без ошибок. Без падений. От начала до конца, ну, молодец, доехал, проехал. Красавчик. Красавчик. Же есть, как водится, да. Ислам Гарифулин 48, там с какой-то копейкой будет. 50-34. 50-34. Ну, Винтаж Шмидт со своими 46-16 здесь смотрится уверенно, я прямо скажу. Number 76 Tau Judd is 50.34. Молодец же. Срослось. Не зря приезжал, потому что уже неплохо. Ну что, это пока предварительные оценочки квалификации за номером раз у ребят. Дальше квалификация номер 2 у девчонок. Дальше у ребят. И далее по списку. Пока у нас небольшая пауза. Продолжаются у нас соревнования в параллельном слаломе. Здесь на соревнованиях Международные спортивные игры «Дети Азии». И, соответственно, квалификация 2, в которой сейчас уже многое будет решаться. Если, для девчонок будет решаться прохождение в топ-16, хотя их и так, в общем, немного. Учитывая 4, кто не попадает у нас во второй заезд, если я все правильно понимаю, 22, почти все из этого заезда, то есть 18 участниц, только 2 не попадут. Далее, но непонятное дело, что никто не хочет оказываться среди этих самых 2. И вот у нас квалификация. И вот обратите внимание, не стали в пару сводить ни Софию Агнетову, ни Софию Бородину. Их такая по отдельности, обратите внимание, протокол, запустят по красной трассе. А где же логика? Ну, то есть, если они утеряли своего партнера по первому заезду, партнершу в данный момент,
то получается езжай одна. Ну, у Софии время очень скромное, 51:31 у Софии. Они могли просто выбрать эту трассу и все. Вот. Как Ну и показавшие в паре лучший результат. И все. Вот так. И поэтому туда вторую принудительно поставить не могут. Да, ее нет. Не хочу, да. Стартовала участница по красной трассе под номером 44 Агметова София. Агметова София. Республика Саха-Якутия. И первое время очень уж скромная была. Прям вот максимально скромная. Ну, это такой костюм красивый, женский. Ну, такой. так-то да. Ну, новичок пока еще, конечно. Второй разряд. Ничего страшного, все впереди, можно наверстать и показывать уже отличные результаты в дальнейшем. Да, конечно, здесь хороший старт. Тоже, можно сказать, в карьере уже международный старт. Попробовалось. Конечно. Какие-никакие очки. Ну и ко всему прочему, это все важно. Понимание, это где, все кирпичики, на каком из которых уровне складывается. находятся твои ближайшие, самые ближайшие соперники. Да, вот они с тобой важно. едут, вот так едешь ты, а вот так едут они. Хочешь ехать как они, надо делать определенные выводы и тебе, и тренеру в основном, потому что спортсмен какие выводы может делать? Надо больше тренироваться, и я больше не хочу тренироваться. Выводов вот, в общем. Потому что процесс подготовки, методология подготовки, он про это не должен думать. Если спортсмен про это начинает думать, ему пора тренировать. На очень высоком уровне ты способен, безусловно, координировать и немножечко видоизменять, направлять векторы вашей совместной тренировочной работы в определенное русло, но не более того. Даже спортсмен очень высокого уровня, то есть там должна быть какая-то совершенно чудовищная уровень контроля и самодисциплины, чтобы самого себя тренировать. Я таких знаю мало. И ни одного не знаю прям великого чемпиона, который тренировался. Ни одного. Софья Бородина. Первая попытка 44-29. Это 17 место было. Эх. Там. Ну никак пока, да. Ошибочка. Ну, доезжай, едь. Соберись немножечко, Софья. Все ты можешь. Нормально. Пару ошибочек. Ничего страшного. Результат будет. Минута 28:75. Это общий результат двух попыток. Я смотрю, даже с учетом ошибок, вот примерно в свое время 44-46. Здесь видно, над чем работать. Видно, куда стремиться и к чему это все должно привести, если все сделать, так сказать, правильно. Ну и здесь у нас Виктория Падалица и Владислава Коваленко. И у одной, второй условно, да, у Виктории откровенно попытка не получилась. 49-49 это плохое время. Здесь хуже был такой Агметовой. А вот Владислава Коваленко 41-99, на мой взгляд, может пройти побыстрее. Да и Виктория-то может. Ну, если это может, надо пробовать. Воплощать. Сейчас, собственно, я думаю, они будут это делать. Обратной трассе под номером 54 Коваленко Владислава, город Москва. На синей трассе под номером 43 Падалица Виктория, город Москва. Здесь вообще многим девчонкам не хватает вот этой отработки руками. Да, она руль держит впереди, не работает. Но, тем не менее, обе спортсменки финишируют. Нормально, ошибок, в общем, таких грубых не было. А это значит, что они участвуют в общей борьбе за выход дальше.
Так, время бы посмотреть. Так, Коваленко 42.02, даже похуже немножечко прошла. А Вика прибавила капельку, 47.75. Смотрят родители. Если твой ребенок выступает, я смотрел бы в любое время, клянусь. Далее по списку Азалия Тимиргазина и Дарья Сухая. Первая попытка Даши 43.99. Не лучший результат. У Азали поинтереснее. Здесь 40 и 20. Это время гарантирует практически попадание в основную пульку. Сейчас надо спокойно в свою силу проходить. Главное не поймать какие-нибудь лишние вот эти буквы. Дисквалификация, не финишировал и прочее. Да, это совершенно лишнее здесь. Это там фотограф лежал? Окопался, видели? Да. Вообще так лежать на трассе, это так себе идея. Ну, произойти может действительно все, что угодно. Скорости большие, канты острые, спортсменки могут вылететь. И спортсменки нервные. Непредсказуемые могут быть последствия. Ну, это профессиональный риск, если хотите, потому что, чтобы снять действительно хороший кадр, приходится... Знаете, как есть правило подводной съемки. Хороший кадр – это близкий кадр. То есть, потому что под водой оптика ведет себя по-другому. Среда агрессивное, преломление света другое, поэтому если хочешь красиво. Портретная съемка морского конька. Да, портретная съемка, скажем, мурены, да, вот да, оно, это, конечно. Оно морской конек-то ладно, вот куда-нибудь к барракуде лезть поближе или к мурене, это, на свой страх и риск, что называется. Хочешь, иди фотографируй, он морда из норы торчит. Если здесь что-то не понравится, или кусок мяса вырвет из руки, потом объясняй доктору, что ты фотографировать ее хотел, да. Ну, это вот кроме шуток. Здесь это те же самые профессиональные риски. Хочешь хороший кадр, будешь близко. Потому что он, действительно, там очень-очень вкусная позиция, лежа, прям по диагонали смотришь на спортсменок. Другое дело, что тебя может поломать нафиг, если она на тебя упадет. Виктория Янгурчина по синей трассе. Кристина Зайцева по красной. Оценки, кстати, Дарья Сухая 44-27 и 40-60 у Тимиргазиной. Вероника пока вырывается. Обходит на одни, вот сейчас уже на двое ворот. И удержать. Скорость спокойно. И чуть-чуть прибавить сейчас. Да, здесь просто важен результат по времени. Это в дальнейшем уже будет на выбывание. Ну так, кто быстрее. А пока? Пока время, пока в секундомер, тем более, что сейчас пока не попадает Виктория Падалица и София Агнетова, но у них результаты совсем уж пока скромные. Здесь 37-53, ого, 2,5 секунды. Янгурчина у себя выиграла по сравнению с первой попыткой, но это много, это очень много. Ну и Кристина Зайцева, стабильность признак мастерства. Оп. Ай, молодцы. 18 сотых у себя же. Но опять-таки отыгрывает. Молодец, Кристина. Следующая у нас как раз Арина Кузнецова и Мария Котова. Боевые. Да, боевые уши. Стартовали участники по красной трассе под номером 50. Котова Мария, Кемеровская область. Котова Мария, первая 38-77, Арина Кузнецова 39-36. Да, кстати, на старте, стартующие пары расположены сейчас таким образом, что все лучше и лучшее время показывают участницы. Ох ты! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну-ка, давай, доезжай. Ошибается Котова и ошибается серьезно.
Арина Кузнецова здесь финиширует в одиночестве, но здесь вопрос, не промахнулась ли мимо флага Котова. Нет, не промахнулась. И даже с учетом вот этого падения, она пока в финальную пульку попадает, Маша. Минута 19:72. Потому что если бы она сейчас промахнулась мимо флага, у нее был бы не финиш. И или Виктория, или София, те, кто сейчас не попадали, они автоматом вылетали бы в финал. И вот поэтому, он, этот момент. Вот он момент падения, момент ошибки. Ну, все мысли уже понятны не здесь, потому что девчонки, их тренеры все прекрасно понимают, прекрасно умеют складывать и вычитать, даже не глядя в протокол, прекрасно понимают, что здесь тебе надо просто пройти, чтобы оказаться в финальной пульке, а дальше там уже будем решать, кто первый, кто пятый, а кто 16-й. Екатерина Буйнова, 39-22, первая попытка, и Анастасия Башлукова, 38-56, достаточно ровно. Девчонки прям закусились. Смотри, как штурмует Буйнова-то. Прямо как финал, обратите внимание. И финиш. Хорошо. А здорово же. Здорово. Вот это уже попытка с прицелом на финальные заезды, тем, чтобы понять, как ты будешь ехать. Как ты будешь ехать, если есть претензии на место выше 10-го. Молодцы, прям девчонки сейчас показали очень хорошую такую работу, если хотите. Буйнова 38-57, 38-41. Очное противостояние здесь выигрывает все-таки Башлыкова. Естественно, финал обе, финальную часть обе. До финалов тут еще прилично. По времени. Времени, да-да-да. О, рядышком. Ну как рядышком? 80-х. Пококетничать прям сам Бог велел. А что еще делать после финиша? Конечно. Можно улыбаться. Конечно. Операторы, фотографы, все. Все на тебя смотрят, это классно. И вся страна. Вся страна на тебя смотрит. И не только твои родители, но твои друзья, коллеги. Старт. Марина Болтаева и Василиса Рудакова. Рудакова 38-18 первая, у Болтаева 38-94. Так, подкрадывается пока. Ох, как заложила. Болтаева, да, далеко. Выкидывает аж. Но продолжает. И еще одно падение. Что такое не везет, как с ним бороться? А хочешь, не хочешь, ехать надо. Здесь нельзя сейчас руками сплеснуть и сказать Горяну все огнем. Успокойся, Марина, спокойно доедь. Вот сейчас кажется, уже торопиться некуда. Кто-то из парней все равно так делает. Гарьте, все равно. Это, это объяснимо, но это неправильно. Это неправильно. Понятно, что хочется плюнуть, и обидеться в этот момент на самого себя. Ну да, имеешь полное право. Даже можешь так сделать. Смысл какой? Ведь легче стоит в этот момент? Нет. Ты себе потом 20 раз напомнишь, что я не доехал, я сидел и ныл. Вместо того, чтобы закончить соревнование, еще в финале побороться, упал на другие проблемы. Здесь прям не справляется. Понятно, что там еще и мы с вами, нам с вами удобно, да, здесь сидеть. Тепло, хорошо, мониторы хорошие, девчонки красивые катаются. А это еще и больно, такая склон-то приложиться на секундочку. А когда ты раз упал, два упал. Да, но тем не менее, несмотря на эти падения, очень похоже, что Марина Болтаева пройдет дальше. Запаса должно, по идее, хватить. Так, Козлова, Захарова, это следующее уже.
Так, Василиса Рудакова-Болтаева 48-67, да, там хватило. И 39-94 там с запасом. И Виктория Козлова по синей трассе. Гликерия Захарова по красной. Уже сильные девчонки у нас на старте с хорошими результатами в первой попытке квалификации. И у обеих хорошие результаты во вчерашнем гигантском слаломе. Захарова не справляется сейчас не то с нервами, не то с трассой. Раз подошиблась, два серьезно уже ошиблась. Пытается накатить. Вот третья ошибка подряд. Да что ж такое-то? Неужели такие вот нервы? Попытка сделать хорошо, безусловно, должна быть. И прочее, но прям Гликерию размотала. По трассе заканчивает она. И вот к вопросу, да, о предыдущем заезде Марина Болтаева. Вот она полежи на секунду там подольше, на секунду-две, и она кому-то бы уступила. Да, да, конечно. То есть там мало вставай, быстро вставай и едь. Иначе в финале будет другой человек, а не ты. Так что здесь это тоже дополнительно мотивирует. Гликерия с 3, по-моему, падениями 47 и 40. В гордом одиночестве здесь стоит номер 51 Виктория Козлова, мило улыбается. Ну и заключительная пара у девушек здесь те, кто. Шуршикова Анфиса, которая очень неплохо прошла, 37-22, прекрасное время. И Мария Травиничева, лучший результат попытки 1. Почти гарантия попадания в финал, но осталось проехать. 34-71. Красная трасса, следим внимательно за обеими девчонками. По синей трассе под номером 53 Шуршикова Анфиса, Сибирский федеральный округ. Support number 4, Травиничева Мария Сальдина, on the red course. Participant number 53 Шуршикова Анфиса, Сальдина, district is on the blue course. Тоже такая репетиция финальной пулечки. И... Вот это красота! Да! Травиничева буквально на последней вираже, она хуже прошла, она здесь видно, что экономила немножечко, но все равно вот это личное противостояние, очное, это еще и девочка вы такой посмотреть, нет, давай я все-таки первый сейчас приеду. 36-14 Травиничева и 36-42, плюс, результаты падают, потому что мы же не сказали. Трасса-то тоже устает, по ней, считайте, 2 набора уже. Спортсмены прокатили первую квалификацию, сейчас вторая, она разбивается. Смотрите, как интересно. Анфиса Шуршикова улучшает свою попытку. Первая была 37-22, вторая 36-42. Да. А Мария Травиничева, наоборот, ухудшает аж на 2 секунды. Мне кажется, что сейчас Маша не ехала в полную силу, вот правда. Экономила. Это было видно, потому что она, когда в концовке увидела, что проигрывает, она прибавила внизу. Не сказать резко, там за 6 ворот, но прибавила. И очное противостояние она здесь выиграла. Ну что, у девочек квалификация все, соответственно, у нас есть результат квалификации, и не попадает у нас только те, кто были дисквалифицированы, и София Агнетова плюс Виктория Падалица. Остальные 16 девчонок в финале.
Итак, друзья, мы здесь, в Таштаголе, Сибирь, недалеко Шерегеш, классная природа, и сегодня здесь проходит параллельный слалом. Вчера был гигантский параллельный слалом, сегодня обычный. Трассы отличаются немного по перепаду высот, по длине и по расстоянию между флагами, между воротами. Ну, а сейчас вторая квалификация у парней. У ребят, да, у ребят, юниоров. 26 участников, минус 4, 22, соответственно. Ну, здесь понятно, да, есть главные кандидаты на то, чтобы никуда дальше не поехать. Ну, как ни парадоксально, это помимо, ну, Джета Таука, который прошел довольно прилично, ну, по крайней мере, в своем стиле. Еще Никита Маджаров, который 50-69. Вот тут хватает. Стартовал участник под номером 75, Гарифуллин Ислам, Республика Татарстан. О! А, по-моему, вот он промазал как раз. Гарифуллин, да. Мимо флага проскочил. Ну и просто Гарифуллин 48-62, да, он промазал. Промазал, это, ну, все. Это все. Соревнования закончены. Наверное, самое обидное. Раз, два. И да, прошел. Ну и вот сбил. проскочил. Да. Поддерживающие крики «молодец» людьми грубыми могли бы быть приняты как издевательство, потому что после дисквалификации крики «молодец» звучат так себе, прямо скажем. Но это, надо понимать, что это все-таки не издевательство, а поддержка. Михаил Куликов. Миша, первый заезд 48-47, то есть где-то в результат Ислама Гарифуллина. Вот так же ехать, как и сейчас, Исламу, конечно, не надо. И оба, кстати, по синей трассе идут. Тоже небольшая ошибочка, но продолжает попытку. Продолжает биться за скорость. Ну, давай. Две ошибки серьезнейшие. То есть здесь просто пришлось оттормаживать. Потеря времени, потеря скорости. И доезжает. Финиш. Нормально. Результат участника под номером 69 Куликова Михаила, минута 36. The result of participant number 69 Kulikov Mikhail is 1 minute 30.36. Ну, вот отправная точка. Да, отправная точка. Звучит. Вторая попытка у него получается 41-89, то есть на фоне себя он прошел просто хорошо. Ну там были, видимо, ошибки падения. Там явно было падение. Здесь тоже оно было. Вот, но, да, но здесь он быстро справился с этим. Да, здесь скорее продолжил. По марке, да. А там у него он совсем не здорово ехал. Винта Шмидт и Никита Маджара как раз в Винта Шмидт по синей трассе, представитель королевства Таиланд, и Никита Маджара по красной. Не представитель Дальневосточный федеральный округ. Королевства Таиланд. Королевство Таиланд и Дальневосточный федеральный округ. Погнали. Стартовали участники по красной трассе под номером 74. Маджара Никита, Дальневосточный федеральный округ. О, допускает ошибку Винта Шмидт и, по-моему, мимо ворот. Проскользил, сейчас посмотрим. Сейчас посмотрим. То есть он не может просто, вот если спортсмен проскочил мимо ворот, мимо флага, он не может он пропрыгать вверх при всем желании. Вот. Да, уже если доехал вниз, то все, вилы. Даже если 2 сантиметра проскочил, не может он вверх прыгать. Как бы того не хотелось. Как бы не хотелось, да. Результат участника под номером... Это вот как раз самая обычная штука правила соревнований. Так, смотрим. Оп.
участник под номером 61. Сел и поехали. Здесь-то ладно еще. Да, не видно. Скорость сильно упала. Ну да, вот он завалился. Непонятно. ДНФ, ну все. Тогда все. Тогда все понятно. Так, у нас есть еще один ДНФ в компанию к Исламу Гарифуллину. Никита 39-33, но вот это куда интересней. Куда интересней, чем то, что он показывал. Если бы не первый результат 50-69, можно было бы говорить о том, что там есть заявочки, претензии. У нас вот получается 3 старта, 3 проезда. Вот сейчас было уже и 2 ДНФ из них. Ага. По синей трассе надо смотреть, может там что-то уже не так, потому что они все, то есть ошибка и Куликова, она пока там по же. синей трассе Артем Плеханов. А по красной Джаттаук. Вот третьи ворота, вот я вам клянусь, третьи ворота, там же ошибка абсолютно. Такое бывает. Мы это наблюдали на похожих соревнованиях, в том числе и на чемпионате мира. Трасса бывает разбита. Вот в Бакуряне была разбита трасса, была плюсовая температура, и спортсмены вылетали в одном и том же месте. Там каша была просто уже. Там... Да, ну в общем и целом это похожая история. Ну, такое бывает. И даже с учетом этого. Именно поэтому Артем Плеханов доезжает неплохо. Показавшему лучшее время предоставляют возможность выбирать трассу, показавшему лучшее время в квалификации, в том числе поэтому. Результат участника под номером 76 Таук Джата 1:43:51. Под номером 71 Джатаук прошел хуже, 53:17. Против выступления Артема Плеханова 40. Чувствуется уже усталость такая у ливанского гостя. Конечно. Все-таки накат не такой серьезный. Накат небольшой, тренировок не столько, привычка не та, ездить по много, да и возможности не те, я думаю. Где Ливан и где сноуборд. Вот так-то. Результат есть. Сейчас, кстати, посмотрим, что у нас там по квалификации. Джаттаук, она, кстати, попадает с учетом 2 ДНФов в финал пока, по крайней мере. Да не пока, а вообще. Ну, то есть вообще может... Он красавчик. Он уже молодец. Винта Шмидта обыграл, так на секунду. Самого. Вообще, да. Вообще, да, там на фристайловой доске, именно на обычном мягком сноуборде. Да, обогнать. Это, конечно. Обыграть тайца, который вроде как даже на нормальном борде ехал. Да. И, ну, такое, кстати, вот получается, бывает на соревнованиях. Ну, это, конечно, интересно. Ну, классно. Ну, есть о чем говорить, по крайней мере. Да. Так-то понятно, юниорские состязания, они... То есть ценность их абсолютно никакими. Уходи оттуда. Не измеряется приборами. Вот. По уровню они там все сильно разные. Макар Бородин 39 ровно первый заезд. И Иван Павличенков 43:18 заезд первый. Иван там что-то заковырялся прям. Бородин Макар прилично так обходит и вообще даже не думает останавливаться и в очень хорошем стиле, так знаете, спокойно, быстро, в очень резво. Хорошем стиле. То ли не хотела рисковать. Скорее всего, была ошибка в начале, которая не позволила дальше уже. Не, я к тому, что Андрей, он не стал в итоге догонять, что-то придумывать. Он уже доехал, когда ехал. Просто в силу того, что... Ну а что, тебе надо доехать, и ты квалифицирован. И не надо ничего придумывать здесь. В целом, наверное, да. То есть, если нет ошибок, можно попытаться вот проехать побыстрее. А если уже случилось, то форсировать события здесь только себе вредить.
Александр Турченко и Владислав Николаев. Турченко 38.06 и Николаев 36.19. Первый заезд, ну 36.19. Ну не 34, там таких результатов у нас хватает. Но все-таки не 40. Стартовали участники по красной трассе под номером 62, Николаев Вячеслав, по синей трассе под номером 67, Турченко Александр. Александр Турченко, казалось, мощно вырывается вперед в момент старта, но сейчас уже видно, что спортсмены сравниваются, и даже Владислав Николаев оказывается впереди. А вот сейчас уже наоборот. Снова, да. Но теперь уже ошибку допустил Владислав Николаев. Но, по счастью, не пропускает ворота и удается финишировать. Ну, класс. Результат участника под номером 67 Турченко Александра, минута 18. Соглашусь, очень неплохо. Александр здесь минута 11:20. 40.08. Владислав Николаев. Флаг аж отлетел, прям такая мощь. 35.01. Вот это уже хорошо. А вот здесь очень похоже, что он ошибся. Ну, результат есть, тем не менее, судьи пока молчат. Ну, значит, да, молчат. Такое ощущение было, что не объехал флаг. Вот что. Ну, я здесь ничего не могу сказать. Я не видел, если честно. А вот теперь, судя по всему, послушали. Так, смотрим. Да. Да, и видно. Флаг и видно, не вот объехал. он этот момент. Не объехал, и вы правы. И здесь хорошо замедленно видно. Да, дисквал. Да, к превеликому сожалению, Александр Турченко здесь дисквалификация. Участник под номером 67 Турченко Александр дисквалифицирован. Participant number 67 Turchenko Alexander is disqualified. Вот что называется, да? Все решают вот какие-то мелочи. Мелочи, вот, доли, сантиметры. Проезд, вот честное слово, мы вдвоем с вами не увидели у девчонок вот этого, когда промахнулся мимо ворот. Так и здесь. И лично я не углядел у Александра Турченко промах мимо флага. На повторе видно, что там как раз он между стойкой. Очень близко. Очень влез с другой стороны. Влез с другой стороны. Так что да, вот, к сожалению, Александр Турченко был в предыдущем заезде дисквалифицирован. Но у нас на старте Захар Макаренко на синей трассе. С результатом 37.56 в первом Глеб заезде. Бушков по красной, 35,5 предыдущая оценка. Ну, посмотрите. Предыдущее время. Ровненько. И это уже хорошее время. Ровненько. Вот это уже уровень. Уже прямо да. Все в своей технике. Все. И финиш. И красивый финиш. Хорошо. Хорошо.
Это начинается... Ценный заезд. Начинаются уже репетиции финальной пульки. Они прекрасно понимают, что сейчас чем выше у тебя место будет, тем меньше шанс у тебя попасть на какую-нибудь Хуртина в первом круге, с которым тяжело бороться. Можно, конечно, но тяжело. У меня, говорит, правописание страдает. Оно хорошее, но почему-то страдает. Помните, так? Мультик про Винни-Пуха. Правильное писание у Леонова. Ну, Винни-Пуха. Страдал. Захар Макаренко, 36-64, улучшает свою попытку. Глеб Бушков, 36-81. Немного ухудшает, но в любом случае сейчас пока у них попадание в следующий этап. Да, и очень ровная попытка Макаренко, там, конечно, прям концовку выгрыз на морально-волевых. Георгий Башуров на 36-61, то есть туда примерно. И человек, который выбрался из 36, почти выбрался из 35, 35-01. Артем Бельский. Красиво. Да. Сейчас по красной трассе идет. Вот его манера мне нравится. Он вырастает, складывается, вырастает, складывается. Ошибается траектории Георгий Башуров. И из-за этого слегка отстает. Ну, ему сейчас приходится прыжками в целом на равных поправляться. Промахнулся. И промахнулся мимо флага. Ой-ой-ой, это беда. Бельский Артем, к А у сожалению. Бельского хороший результат-то был. Ой-ой-ой. Ну, в любом случае, за всех обидный за Турченко и за Шмидта. И посмотрите, как шел-то. Что там произошло? Не понял. Раз, здесь все хорошо. А, здесь... Ой, в траекторию не попал. В траекторию не попал, но вот такое бывает. И причем спросишь у него, слушай, а что было-то? Это вот из непонятого. Такое иногда случается. Спортсмен делает абсолютно алогичное действие, движение, и он сам не может объяснить, почему так вышло. Отсюда как раз и спортивный суеверие, что там под руку сказали. Еще бывает такое, что здесь же высокие скорости. И могло сыграть то обстоятельство, что просто в какой-то момент зрение такое раз, ну как упало и типа выключилось просто зрение. Ну, бывает, может быть, от усталости или еще от чего-то. И вот он, там же видно было, что он просто как будто поехал но прямо. Он не увидел, да. Да, он не увидел, да, вот этот поворот, куда он дал. Там хватало все, там было достаточно всего. И времени, места хватало, и всего, да, и места было. Но, тем не менее, ДНФ, Башуров Георгий 36,27 и Гайсар Искаков 36 баллов, чуть не сказал, 36 секунд, и Михаил Пнев 34,73. Пнев идет по красной трассе, у него там не все гладко складывается, но, тем не менее, складывается. Вот сейчас, обратите внимание, накатывать начинает в концовку. Очень красивый заезд. Концовочка. Великолепный и еще финиш. Выиграл ведь. Здесь великолепный финиш. Но это самолюбие спортивное, это очень хорошее качество, оно тебе необходимо. Держал прям до конца, уже финишировал, уже уехал и держал. Вот поэтому жесту понятно, насколько он был собран. Без спортивного самолюбия, без умения драться во что бы то ни стало, в переносном, безусловно, смысле в данном виде спорта, потому что нету здесь ни с кем физического контакта, кроме как с трассой. Умение злиться и вот умение очень нервно относиться к собственным неудачам, в том числе. Ну, не неудачам, а к проигрышу. Так, Миша, 35,8, похоже, но там оно было понятно. 36,02, с разницей в 0,02 результат Искаков повторяет. То есть вот он примерно, получается, у нас так и ездит. Это хорошие времена. Но будем посмотреть на финальной пульке. Он туда точно попадает, с чем мы, в общем, его поздравляем. Так. Андрей Курохтин и Иван Андреев. Иван Андреев из 35 выехал. 34,5, 34,51 первый заезд, если быть совсем точным. У Андрея 35,9. Стартовали участники по красной трассе под номером 52, Иван, город Москва. По синей трассе под номером 75,
Левша и прав. О, там была такая ошибка. Рукой зацепил за флаг очень сильно и после этого развернула райдера. Здесь тоже небольшая ошибочка. Но вроде справляется. Иван Андреев. И еще одна ошибка на синей трассе у Андрея Курохтина. Ну да, это, наверное, уже все, да? Промахнулся он? Нет, вроде не промахнулся. Продолжает. Продолжает. Он едет еще. Ага. Вроде не было промаха. Был бы промах, я думаю, что он... Вот, обернулся, посмотрел на флаг. Сейчас вот этот момент, как жестко. То есть должен был слететь вот этот кусочек флага нижний, но он не слетел. И твердо очень был, твердо держался. И из-за этого прям развернуло. Ну, у него, да, было видно, что плечо аж назад улетело. Да. Потому что там рывок такой на скорости получается, еще противоход неприятный. Курохтин 44.91. Много у нас такие ошибки, понятно. И Андреев 34.66. Чуть хуже по сравнению с собственным заездом. Но, тем не менее, это одно из лучших времен, если не лучшее сейчас на данный момент. 34.42 у Бородина. Ну, вот 34.42 у Бородина, да. Так, еще две пары у нас во втором квалификационном заезде у мужчин на параллельном слаломе. Дмитрий Подольский 33.91 с Артемом Авраменко, прошу прощения, 34 и 38. Два спортсмена в первом квалификационном заезде выехали из 34. Это Подольский и Хуртин. Вот они сейчас как раз выбирают себе синюю трассу и по синей трассе будут штурмовать уже финальную позицию. Ну, позицию на финальный, на старт остается финале. Буквально два заезда квалификаций. Вот ребята стартуют. Дмитрий Подольский по синей трассе, Авраменко Артем по красной. И вот мы видим, как Дмитрий отрывается и вырывается вперед достаточно уверенно. Там, видимо, какая-то заминка произошла, тоже, возможно, какая-то ошибка. Я, честно говоря, не заметил. И вот там еще одна была ошибка у Артема. Сражается с трассой. Сражается. 33.41. Полсекунды у себя выиграть в квалификационном заезде. Такие хорошие заявочки. Хорошая заявочка. На финал безумно интересно. Вот, 39.59. первая ошибка. Ага. Здесь посмотрите, в какой немножко, знаете, такой пижонской манере едет, очень такой, знаете, вот все-таки что... Такой эталонный, да, можно так сказать. Что отличает, ну, понятно, все-таки Подольский новичком назвать нельзя. Кандидат в мастера спорта, как-никак. То есть и вчера был второй, и подиумы до этого были, то есть у него хватало, да? Да, получается, что один из самых титулованных здесь но пока, спортсменов. обратите внимание, это как раз вот вечно второй. Везде вторые, третьи места на подиумах. Ему вот на первое вылезти сейчас. А почему бы не сегодня, может почему быть, бы не сегодня, Подольский? действительно. Потому что Хуртин выиграл накануне. Есть все для этого возможности и шансы. Но Хуртин, у него здесь очень высокие претензии. Очень высокие претензии на первое место. Он очень хорошо выступил в первой попытке. 33-34. Тимур Зарипов 34-21. Хуртин по синей трассе. Да, внимание на синей трассе. Как идет Илья. Действительно какой-то такой свой, уникальный, очень легкий, да, стиль. Он очень быстро играет как раз центром массы, обратите внимание. Вот ошибся, пожалуй, единственный раз пока. Дает себя достать каким-то образом. Ну и, кстати, Тимур Зарипов не хочет ему так просто отдавать. Ничего отдавать, да.
Но... Похоже, молодец, Похоже. Тимур Зарипов. 33-20. Ох, финал будет. Если они оба в финале будет, он будет заруба просто на все деньги, вот правда. Они оба очень нравятся, как вот едут манерой. Тимур Зарипов при отличном результате 34-13. Это здорово, это прекрасно. Но он Илье проиграл здесь, понятно, прилично, да. Но все равно уровне. время. Но время отличное просто. 34-13. Итого. Свое время улучшает и один, и другой. Результат квалификации. Классно. Результат квалификации. Кто у нас не попадает? Здесь проще сказать. Таук, Ишмурзин, Райшев, Рыбаков. Гарифулин, к превеликому сожалению, вот это те, кто сошли во второй квалификации. Шмидт, Турченко, Бельский. Артем, очень обидно. Очень обидно. Мне кажется... Джатаук и Михаил Куликов. Остальные у нас 16 человек, получается, квалифицировались. И в финале поедут. Ну, по крайней мере, у них зеленый значок. Ну, смешно, наверное, прозвучит, но, собственно, Джату Тауку не хватило до выхода дальше, финала, 2 каких-нибудь ДНФ. Не, ну да, ехать с расчетом на то, что у тебя будут ДНФ, это, конечно, мысль интересная, но нет. Но не у нас, дорогие друзья. Итак, ждем финальной части, ждем финальных пулек у девчонок и у ребят. Далеко не убегайте, сейчас небольшая пауза у нас с вами есть. И, собственно, давайте чаю, завтракайте, не завтракайте, делайте, что хотите. Время есть.
Судейское время 12 часов 40 минут. Через 5 минут будет открыт просмотр трассы на финальные заезды. Судейское время 12 часов 45 минут. Трасса открыта для просмотра.
Судейское время 13 часов 10 минут. Трасса закрыта для просмотра. Объявляется 5-минутная готовность. Через 5 минут будет дан старт паре открывающих. Стартовали открывающие.
Ну что ж, друзья, возвращаемся обратно сюда, в Таштагол, на Кузбасс. И финальная часть параллельного слалома вашему вниманию. Собственно, 16 сильнейших у девушек, 16 сильнейших у юношей. Сейчас, начиная с 1/8 финала, будут выяснять, кем же сегодня будут завоеваны, хотел сказать, кому сегодня будут отданы, нет. Вот, Не кстати, отдаются так здесь, интересно, такая напряженная обстановка, старт показан, вот эта трасса, напряженная такая какая-то музыка, и вдруг включается вот это все веселье, флажки, зрители, улыбки, плакаты. Флаг Таиланда. Как раз Таиланд the best. Кого-то, видимо, кто-то из родителей И попросил снова наших настраиваемся на соревновательные вот эти вот моменты. Мне, кстати, очень нравится вот музыкалка, которая здесь у них идет в процессе тренировочном, в процессе соревновательном. То, значит, у них там довольно жесткий рейв такой бьет прям до старта, то вполне себе традиционно для горных лыж, традиционно для гор музыка, довольно бодрая, настраивающая и прочее. Снег -5, воздух чуть-чуть похолоднее, +3, влажность 42%, ветер не очень, snow hard. Как коллега Андрей Смирнов уже рассказывал, hard это значит больно, если падает. Очень-очень больно. Можно приложиться. С этим сложно вообще как-то спорить, потому что хард это хард. Да. Все так. Ну и давайте формат расскажем того, что у нас сейчас будет происходить. Я так понимаю, что девчонки и ребята будут по очереди ехать все свои этапы. 1/8, 1/4, полуфинал лы и малый большой финал лы. Чередуясь девочка-мальчик, девочка-мальчик. Да, все верно. Но здесь уже формат на выбывание. Ну, это олимпийка, да. Лучшие проходят дальше. Не лучшие дальше не проходят. Не проходят, да. И, соответственно, у кого время, кто время показывает лучше, тот в дальнейшем выбирает трассу, ту, которая ему нравится больше. Хотя здесь... Шелково-Котово. Здесь нет, мне кажется, особой разницы. Вот именно на этих соревнованиях. Котово 13-й, прошу прощения, квалификации с лучшим временем 38:77. А Бушлакова 38:41. Примерно одинаковое время получилось в этом заезде. И вот первая... И вот начались наши финалы. Финальная пара. Мы смотрим Башлыкова Анастасия, Мария Котова. Анастасия по синей трассе, еще раз напоминаю. Мария по красной. Ну и пока Анастасия впереди, чуть-чуть, но впереди. Ну-ка, концовочку накатить. Концовочка, тем не менее, все равно Анастасия... Мария старалась. Конечно. Анастасия была впереди. Анастасия Башлыкова здесь, очень ровный заезд у них, и по предварительным результатам это было понятно. Номер 50, Котова Мария, 0:29. В 1/4 финала выходит номер 56, Башлыкова Анастасия, Кемеровская область, Кузбасс. Кемеровская область, Кузбасс в 1/4 финала. Настя, именно этот спортивный и этот регион нашей страны представляет близко, да, практически фотофиниш. И выдохнуть прямо. Поздравляем. Чуть подзамученные обе. Логично. Ну, целый день. С утра, наверное, была вообще разминка, тренировка. Вообще, с чего начинается день? Сначала надо, во-первых, проснуться. Неплохо бы. Затем, проснулся уже неплохо, затем на самом деле. разминка. И, кстати говоря... Потом сначала завтрак, потом разминка. Ну, хорошо. У кого как. Но самое главное там дальше, надо же одеться, проверить оборудование. И это занимает приличное количество времени. Вероника Янгурчина и Владислава Коваленко. Янгурчина 5-я в квалификации, Коваленко 12-я. Ну и Вероника. Мы ее видим вот сейчас на синей трассе. Достаточно уверенно лидирует. Очень уверенно. Здесь право на ошибку уже, в общем-то, минимизировано, ибо ошибся соперник, такой подарок тебе, скорее всего, просто не вернет.
А здесь на классе она уезжает И далеко. там вы видели Потом еще и падение до кучи. И Вероника справилась с трассой, а Владислава вот с трассой не справилась. Вот видно падение. Номер 41, Янгурчина Вероника. Едва руку успевает сейчас убрать, на самом деле. 54, Коваленко Владислава, 12:51. В 1/4 финала выходит номер 41, Янгурчина Вероника. Ну и пара Башлыкова и Янгурчина у нас получается сформирована. Еще раз напоминаем, время здесь не важно, здесь главное приехать первым. Это очень понятный формат. Здесь нет вот этого вот, неважно, ДНФ, ДСК, там дисквалифицирован и так далее. В общем, главное первый по стартовать, правилам, прошедший в створ, дойти. да. Потому что так подзадумался. Ну, теоретически может быть две дисквалификации, но в этом случае просто пара будет пустой. Кристина Зайцева и Арина Кузнецова. Финала по красной трассе под номером 30. Арина, Республика Башкортостан. По синей трассе под номером 38. Зайцева так размашисто идет достаточно. Ну вот кто у нас впереди? Сложно сейчас сказать. Не очень понятно. Я бы сказал, что... Кажется, да. Я бы тоже сказал, что Арина Кузнецова чуть-чуть впереди, чуть-чуть, но впереди. А вот сейчас с этого ракурса кажется, что вперед выходит уже Кристина. А здесь это зримо видно. На полфлага. Раз, накатывать пытается Арина, но все ж таки, как мне кажется, это Кристина Зайцева. Это Кристина Зайцева. Номер 38 Зайцева Кристина. 38-й, да. Номер 35 Кузнецова Арина 0:24. В 1/4 финала выходит номер 38 Зайцева Кристина, Дальневосточный федеральный округ. Дальневосточный федеральный округ, представляющая ГАО спортивной школы Дальневосточной спортивной школы олимпийского резерва по горнолыжному спорту и сноуборду как отдельному. Накануне была 8-й, и сейчас есть шанс залезть немножко повыше. Ура! Да, и обратите внимание, логика расстановки пар финальных заездов, вот именно в 1/8 финала. Самая сильная, то есть квалифицировавшаяся соответственно, из квалификации, извините, первую ставит самый слабый, то есть квалифицировавшийся из квалификации 16. Да. Мария Травиничева вот против Софьи Бородиной. Да, Травиничева в блестящем стиле прошла квалификацию. 52 Бородина Софья. По синей трассе под номером 40 Травиничева Мария, Сибирский федеральный округ. Participant number 52, Borодина Софья, Юрий Кальнов, Здесь важно просто не допускать никому ошибок и кататься, именно вот делать этот заезд, проезжать в соответствии со своими силами. На слове ошибок Софья Бородина не справляется с трассой. Ну, а, соответственно, Мария Травиничева проходит следующий этап. Андрей, она сейчас, я думаю, что еще даже не начинала вот работать, потому что здесь понятен класс, понятна разница в классе. Ну, тут результат квалификации дело такое, с одной стороны, обманчиво, но у нее обе попытки 44-29 и 44-46, когда у Травиничева 34-71 и достаточно расслабленная вторая 36-14. Да, это разный возможно, класс, что здесь речь идет об экономии сил. Конечно. А тут Софья еще и ошиблась, и ну, там задача была простой, как апельсин, просто доехать до финиша. Да, вот часто так бывает, особенно в таком виде спорта, как скейтбординг. Вот,
таком виде спорта, как скейтбординг, сейчас бывает такое, что вот в квалификации, в тренировке девушки, парни, ну прям вот суперски катаются, божат гасят прям, да? и так далее, а потом выходят уже в полуфиналы, там, в четвертьфиналы и так далее, и все сыпется, попытка сыпется, потому что просто не экономили силы, не распределяли вовремя правильно энергию, перекатались, все потратили. Ну да. Имеет место быть. Анфиса Шуршикова и Дарья Сухая. Отдельно это параллель, Шуршикова по синей, Сухая по красной. Participant number 44, Сухая Дарья, rebound the ball from Kazakhstan, is on the red course. Participant number 53, Шуршикова, Сухая Ну, здесь примерно похожая картина. Да, примерно похожая, но Ничего ошибка себе, допускает ошибку. Так разгоняйся, или она мимо этого промахнулась. Нет, вроде не промахнулась. Какой шанс? Есть она еще дала. возможность. Ой, какой шанс дала. Ой, какой шанс она просто подарила Даше, и Даша этим не воспользовалась. Но там не было ли. Ну, бывает. Не промахнулась ли сейчас Анфиса мимо ворот? Где там, что там случилось? Да. Непонятно. Вот вроде все нормально шла. Хорошо. Ну, вот она сносит рукой, ладно. Нормально. Нормально. Нет. Здесь ну, просто упала. Нет, не промахнулась, все в порядке. Просто упала. Ну и вот эта разница в классе, да? Это разница в классе, которая говорит нам о том, что даже с падением здесь в следующую... Да, несмотря на такое жесткое падение, казалось бы, все равно впереди. Мало впереди, она еще вышла в следующий этап. А Дарья Сухая стоит, улыбается, но все ж таки, Даша, для тебя на этом здесь с параллельно слаломом на сегодня все. Василиса Рудакова и Азалия Тимиргазина. Следующий у нас заезд. Рудакова по синей, Тимиргазина по красной, соответственно. Ну, а здесь примерно одинаковые. Рудакова 7-я, да, спортсменки. Тимиргазина 10-я. Результаты. Тем интереснее наблюдать. Это заезд. Тимиргазина в квалификации 40 не выезжала. Рудакова обе попытки выезжала. То есть, если теоретически рассматривать, то по идее, Василиса должна идти получше. Смотрите-ка, накатывать пытается, работает. Азалия молодец сейчас, ну, очень неплохо. Стеснялся в самом начале ехать. Да, ну вот. Таким образом у нас результат синяя трасса Василиса. Василиса Рудакова, да, она побеждает, как и в квалификации у нее личное время здесь получилось сильно лучше. Мне кажется, Азалия чуть подзасиделась. Вначале она стала разгоняться, может быть, не до конца прочувствовала вот старт. Она стала разгоняться ближе к середине, и трассы, собственно, и не хватило. 1-10. В 1/4 финала выходит номер 48 Рудакова Василиса, Дальневосточный федеральный округ. The result of participant number 48, Rudakova Vasilisa, 0. The result of participant number 46, Тимиргазина Азалия, is 1. Ну, следующая пара тоже. Екатерина Буйнова и Гликерия Захарова. Буйнова прошла 6-й. Захарова прошла 11-й, да. И это тоже будет очень интересный заезд, практически на равных. Первый заезд у Захаровой 35:82. Это великолепное время, просто замечательное время. Это так вообще мало кто ехал, за исключением Травинчева. 34 проехала, да, первую попытку. Но при этом она делает 47-40, нестабильно проходит второй заезд. Получится сейчас, не получится, то есть она может быстро ехать, я к этому. Есть другое дело, насколько у нее это сейчас выйдет. И не допустит ли ошибок. Допускает ошибку. Допускает ошибку Гликерия Захарова. А Буйнова спокойно сейчас, ей уже торопиться абсолютно некуда, надо просто доехать до конца, и она это с успехом делает. Вот Гликерия-то, а?
Номер 39 Буйнова Екатерина 0, номер 42 Захарова. Вот он, вот нестабильный прокат, то есть она может очень быстро проехать, а может вот 47-40, а может как сейчас, там где ошибаться уже было нельзя, допустить ошибку и вылететь дальше из борьбы. Итак, Екатерина Буйнова проходит в следующий этап соревнований. Так, и заключительная у нас тут пара. В 1/8 финала у девчонок. Это Виктория Козлова и Марина Болтаева. Ой, расплакалась. Ну, конечно, расплакалась. Как жаль, правда. Но это очень обидно. Это очень обидно, потому что Нет, когда вообще проигрывать всегда обидно, но когда у тебя есть потенциал к тому, чтобы показать хорошие результаты, ты его не реализуешь, и ты сам это уже осознала, сам осознал, то это вдвойне обидно. Потому что не мочь и не получилось – это одно, а мочь и не получилось – это совсем другое. Не расстраивайся, не последний старт в твоей жизни. Ничего, в конце концов, такого прям страшного не произошло. А что их морозят? Не промахнулся ли кто-нибудь мимо ворот опять? Андрей, ну-ка. Да, ну вот, смотрим повтор. Ага, да, ух ты. Похоже. Ух ты. Похоже, промахнулась. Промахнулась, да. Не похоже, а промахнулась. И даже разрезала флаг. О как. Ну и это значит только одно. И смотрите, убежала, расстроилась Гликерия Захарова. Убежала, а на самом-то деле можно возвращаться. А что возвращаться? Она доехала по прямой, они обе, получается, дисквалифицированы. Да, она же доехала по прямой. А вот, кстати, вот этот момент, когда действительно надо было стараться, если она не промахнулась. 9 Буйнова Екатерина пенальти. В 1/4 финала выходит номер 42 Захарова Гликерия, Сибирский федеральный округ. Вот так. Ага. Так вот. что можно возвращаться. Вот. Вот это интересно. Participant number 42, Zakharova Glikeria, Siberian Federal District, is getting into the quarterfinals. Тебя тоже не очень понятно. А почему? Ну вот разрез флага. То есть она здесь вот закончила, получается, гонку, а Гликерия, получается, этот флаг объехала. Вот в чем дело. То есть она дальше по трассе прошла. Вот тогда понимаю. Ну это единственное логическое объяснение. А вот теперь обидно. А вот теперь очень обидно. Вот не то слово. Но здесь, нарушение правил. Но тем не менее, вот прям парадоксальная абсолютно ситуация. Такое иногда бывает. Какими любопытными иногда гримасами скалится любительский спорт. Да. Потому что я, профессиональный. Да и профессиональный, в общем, тоже. В профессиональном спорте там что не история, то что не спортсмен, который куда-то там выбился, то можно книги писать. Виктория Козлова на синей трассе квалифицировалась 3-й, и Марина Болтаева на красной квалифицировалась 14-й. И Марина сразу же практически падает, но продолжает, посмотрите, бороться, то есть не пропускает флаг. Но все равно, если Виктория спокойно доезжает свою трассу, то все, она проходит дальше. Она спокойно и доезжает, в общем-то, свою трассу. Вика в очень уверенно, очень спокойном стиле попадает, собственно, на Гликерию Захарову. Ну да. Так, 1/8 у девчонок все пары. Башлыкова Анастасия, Янгорчина Вероника, Мария Травиничева, Кристина Зайцева, Шуршикова Анфиса, Рудакова Василиса и Гликерия Захарова и Виктория Козлова соответственно. О, красавица. Participant number 51, Kozlova Victoria, Siberian Federal District, is getting into the quarterfinals.
Вашему вниманию финальная, ну, вернее, табличка после заезда, о том, после 1/8 финалов, о том, кто прошел дальше. Итак, Таштагол, 1/8 финала. Финала у мужчин. Да. Курохтин, Андреев, Николаев, Пынев, Бородин, Башуров, Маджара, Куртин, Павличенков, Подольский, Авраменко, Бушков, Макаренко, Искаков, Плешанов, Зарипов. Ну, внимание, на старт, идет подготовка. На старте Иван Андреев на синей трассе, Андрей Курохтин на красной. Внимание. Но здесь все уже просто понятно и достаточно быстро. Далее, без перерывов к своим медалям. Стартовал первый заезд у юношей 1/8 Но насколько здесь нервяк уже играет, потому что у девчонок в 1/8 финала было очень много ошибок. То есть так, что была борьба вот на финише в последнем флаге, это скорее исключение, чем правило. Ой-ой-ой-ой-ой. Вылетает. Все. Вылетает Курохтин. Да, к сожалению, закончено для него. Это вот как раз то, о чем только что успел сказать. Нервишки. Да. Нервишки. И, в принципе, одно дело, когда квалификация, она все-таки, ну как к этому не относись, более спокойно. У тебя 2 попытки. Тебе не надо кровфизнесу прямо рвать себе жилы для того, чтобы... Ну, состав участников подразумевает, что в финал, скорее всего, попадешь, если ты ездить умеешь банально. Да. И, соответственно, состояние спокойное, расслабленное. А когда выходишь на финальную часть, когда вот те трассы, вот те соперники, ты его должен обгонять, чтобы дальше пойти, чтобы побороться. Тут уже справляются не все, в том числе со своей техникой, в том числе с трассой, которую они только что, казалось бы, проходили минимум 3 раза. То есть тренировочный прокат, ну, как правило, тоже был, да? Плюс 2 квалификационных, то есть нельзя сказать, что трасса тебе хуже стала знакома. Да нет, не хуже. Я уверен, еще утром они по паре раз-то проехали. Ну, конечно, там худо-бедно. Вот, как раз мы видим массаж. Самое время. Все, мышцы забиты, да. У нас уже 1/8 финала. Мышцы забиты. Это надо понимать. Отсюда и ошибки бывают. Михаил Пнев и Владислав Николаев. Пнев у нас по синей трассе идет. Ну, на равных такая борьба серьезная. Ох, все рядышком. Все рядышком, да. Справился, погасил сейчас дрожь доски. Владислав Николаев попытался там прямо вот на финише дать еще чуть-чуть. Но
Близко, но нет. Но не в этот раз. Не получилось. И Михаил Пенев номер 72 выходит дальше. Сибирский федеральный округ. Далее идет у нас Михаил Псюшкин. Ну, конечно, смотрится это совсем уже по-другому, совсем иначе. Довольно оба, смотрю. Хотя бы здесь, ну, здесь была борьба, потому что когда один вылетает, все это превращается, конечно, в фикцию. Для самих спортсменов, безусловно, нет, потому что, ну, им надо до соревноваться доезжать. Но для нас с вами просто даже часто спортсмены и не понимают, сидит ли у них кто-то сзади. Да, а где? Если там этот кто-то уж оборачиваться, конечно, никто не будет. Потому что там один раз обернулся и как раз разрезал флаг. Да? Чего делать не нужно. Георгий Башуров и Макар Бородин. По красной трассе под номером 59 Бородин Макар, Уральский федеральный округ. По синей трассе под номером 55 Башаров Георгий, Сибирский федеральный округ. Урал вместе с Сибирью сейчас на старте. Ох! Вот краем глаза, походу, просто отсек такое ощущение Макар Бородин, что Георгий Башуров у нас его обгоняет, и не выдержали нервишки. Да. Не сработала техника. Спасибо. Вот говорит. это, да. 55-й номер Георгий Башуров. И выходит далее в 1/4. 55-й видно, что доволен. Ну, все нормально и хорошая, достаточно плотная борьба в начале, но это вот очень часто это здесь бывает. То есть научить не смотреть, конечно, не начинать рассматривать, как едет другой здесь. Это очень большое дело, это задача тренера. Потому что понятно, что между ними стены нету, а шоры-то никакие не повесишь. Здесь вообще две разные стойки, поэтому спортсмены едут лицом друг к другу, и здесь, конечно, вдвойне тяжелее. Сложно абстрагироваться. Но деваться некуда, приходится абстрагироваться. Привет от классному руководителю, например, тоже. Я не прогуливаю, я на соревнованиях. Вот, это тоже очень большое дело. И школы своими вот, ну, выпускниками, это уже близкие выпускники, 16-17 лет, 11 класс примерно уже. Да. Самое то время, когда уже нужно готовиться к новым экзаменам в жизни. Илья Хуртин и Никита Маджара. Хуртину надо проехать просто... О, Маджара падает прям в ход. И вот этого молодого человека смотрите повнимательнее. Опа! Ну прям он подпрыгивает. Прям подпрыгивает. Вот. Техника. Такая техника интересная, мощная. Он отрывает борт целиком, чтобы потом его вжать, прям вдавить. Да. Это таким образом снизить трение. Это требует определенного умения и уровня катания, потому что, понимаете, здесь, конечно, да, без вариантов. Ну, учитывая, что Маджара, Никита из серии «А можно я, говорит, выйду против чемпиона мира и сразу сдамся?» Это вот то есть, в переносном, разумеется, смысле, но вот выглядело именно... Кстати, может быть и в прямом. Илья мог сдавить как авторитет. Конечно. Не, но у него попытки, простите, Хуртин, безусловный лидер квалификации, Хуртин победитель вчерашнего параллельного гиганта. У него все вообще хорошо. И здесь он с претензиями прямо плотно-плотно. Кандидат в мастера спорта Сибирского федерального округа. Лучшее время квала в здесь просто еще, эти претензии надо будет подтверждать каждый раз. А он, со своей задачей вот глобальной, локальной, он сейчас уже справился. Он пошел в 1/4 на Башурова. С Башаровым будет очень разбираться в 1/4 финала. А дальше кто у нас? Подольский Дмитрий. Вместе с... Да, друзья, внимание на старт. Иваном Павлюченковым. Стартовали по красной трассе. Под номером 58, Павлюченков Иван, Москва. По синей трассе под номером 53, Подольский второе место квалификации и второй спортсмен, кто выехал из 34. Если я тоже думаю, вы прекрасно все это дело видите. Ибо... Да, здесь тоже все, в общем, понятно. Да. Главное просто Дмитрию не допустить никаких прям ошибок. Не накосипорить просто. Да. Сейчас по-другому не скажешь.
Трамвайная остановка, думаю, везет. Но при таком опыте, я думаю, что и не допустят. Тут они встретятся... Хотя вот Яна... Что? Среди девчонок Яна-то у нас как? Ну да, это да, тоже да. очень опытная спортсменка. Ну, я наш. Первое место на вчерашних соревнованиях. Правильно. И здесь, да, к сожалению, такое бывает. Такое случается. Ну это вот, что такое не везет, как с ним бороться, если по-другому, наверное, не скажешь. Participant number 53, Подольский Дмитрий, Кемерово Region, Кузбасс is getting into the quarterfinal. Ульянова Яна, дисквалификация в первой попытке. Ну, это... Кто-то, по-моему, информатора смешил, потому что в этот момент такое часто бывает. Не в то, что информатора смешить кто-то любит, а когда что-то сказали, человек услышал, он же не в вакууме там сидит со всеми остальными. И человек начинает в микрофон очень радостным голосом объявлять, кто прошел в какую часть. Это прикольно, это правильно. Далее по списку у нас кто? Глеб Бушков и Артем Авраменко. Глеб Бушков по красной трассе, Артем Авраменко по синей. И тоже это примерно равноценный заезд. У Глеба Бушкова 7-е место в квалификации, у Артема Авраменко 10-е. Ну и вот очень интересно. Начинают очень быстро, мощно. Ну и надо параллельно идти и не забывать флаги-то объезжать. Догоняет. Посмотрите, какая борьба здесь на финише. Давай. И кто? Не знаю. Ждем. Да. Здесь не знаю. Здесь, сложно, да. Оп. Номер 58, Бушков Глеб 0, номер Бушков 0. 64, Авраменко Артем 008. 8 тысячных. Финала выходит номер 58. 8 тысячных. Потрясающе. Но в четвертьфинале Бушков. Насколько здесь вот все было плотненько. Красота. Ну, здесь, да, здесь, да. Ну, мысочек, он самый. Молодцы. Он самый мысочек. Классный заезд. Где она? Почему она упала, действительно? Всем привет. Глеб Бушков. Поздравляем с проходом. Дальше. Гайсар Искаков и Захар Макаренко. Пара за номером 7 сейчас будет принимать старт. Искаков 6-е место квалификации. Оба результата очень ровные, по 36 секунд. Ну, то есть здесь тоже будет битва. Макаренко тоже проехал, у нее есть результат 36-64, поэтому должно быть интересно. По красной трассе под номером 73. Макаренко Захар, Кемеровская область, Кузбасс. По синей трассе под номером 63. Искаков Гайсар, Республика Башкортостан. Не справляется Захар Макаренко, промахиваясь, вылетая на чужую трассу. И в одиночку сейчас Гайсар Искаков будет финишировать. Справился. Вот он справился с нервами. И вот здесь. Ну-ка. Да нет. Оп. Вот он. Смотри, чуть прям кинулся под доску. В ноги чуть не бросился. Ну, там скорость была высокая, он уезжал от него. При падении скорости. Но вот смотрелось, да, вот с этой камеры, как будто он прям под ноги ему летел. Да. Participant number 63 is Kakov Gaisar, the Republic of Bashkortostan is getting into the quarterfinals. Тимур Зарипов и Артем Полиханов. Заключительная пара в 1/8. Принимает старт. И дальше уже будут сформированы четвертьфинальные пары, где все будет еще более напряженно.
Выпрыгнули оба. Финала юношей по красной трассе под номером 71 Плеханов область, по синей трассе под номером Жесткое падение, то, что там задний кант, по-моему, был. Смотрите, тоже манера катания. Мощная. Мощная. Там по прямой, там по прямой. Ну да. Просто спускаются до линии финиша. Ну, а Тимур в гордом одиночестве завершает. Да, да. Заезд. Ему спешить было особо некуда, и Тимур совершенно спокойно справляется со своей задачей и выходит в 1/4 финала. Манера катания, кстати, у Зарипова вполне себе тоже агрессивная. Тоже не стесняется он, как и Илья Хуртин, отрываться целиком от наста, от склона. И это, смотрится выигрышно, смотрится красиво. Ну, собственно, да. Результат. Все сформирована у нас таблица, и Зарипов, получается, против Искакова как раз, точнее, вместе с ним. Как у нас выглядит табличка четвертьфиналов. Ну и сейчас формат будет 4 заезда, потом 2, потом еще 2, 4, потом еще 4, а вот потом уже все пройдет по 2. Время четвертьфиналов. Обстановка начинает потихонечку электризоваться. И девчонки первые. Здесь согласно традиции, регламенту. И вот это все. Анастасия Башлыкова, Вероника Янгурчина, Кристина Зайцева, Мария Травиничева, Анфиса Шуршикова, Василиса Рудакова, Гликерия Захарова, Виктория Козлова. Друзья, немножко простите, иногда говоримся, потому что мы все-таки уже 3,5 часа вместе с вами за всем этим наблюдаем. Время было раннее, все немножечко подустают. Анастасия Башлыкова и Вероника Янгурчина. Первая четвертьфинальная пара. Башлыкова синяя трасса, Янгурчина красная. Осторожничает Янгурчина. Сейчас надо разгоняться. А чтобы разгоняться и удержать скорость, а скорость удержать не получается. Не получается. Здесь взмахи печальными крылами. Здесь по-другому, наверное, не скажешь. От Вероники. И, соответственно, Анастасия Башлыкова выходит в полуфинал. Номер 56 Башлыкова Анастасия
0, номер 41 Венгурчина Вероника 7-38. В 1/2 финала выходит номер 56 Башлыкова Анастасия, Кемеровская область, Кузбасс. Настя едет достаточно надежно. Достаточно надежно, достаточно спокойно. Она нигде не форсирует. Может быть, это и хорошо, потому что ошиблась Вероника там, когда она уже почти догнала. Да, хотя девчонки одного уровня. Да. И абсолютно. Вот там-то и ошиблась. О, Травиничева Зайцева. Это очень интересный заезд. Сейчас очень интересный. Что лидер. Старт. Поехали. Стартовал второй рейд финала девушек по под номером 38 Зайцева Кристина. Дальневосточный федеральный округ. По синей трассе под номером 40 Травиничева. Мария отрывается сейчас незначительно, но впереди. Вот уже на одни ворота. Да, здесь уже понятно, вот это параллельное прохождение заметно. Ускоряется Мария. Ну что-то, все ясно или не все ясно? Кристина не хочет вот так просто сдаваться. Не-не-не, зачем? Ни в коем случае. Можно всегда успеть, но здесь нет Травиничева. Мария Травиничева уезжает в полуфинал. Травиничева Мария 0. Номер 38 Зайцева Кристина 0,73. В 1/2 финала выходит номер 40 Травиничева Мария, Сибирский федеральный округ. The result of participant number 40, Travincheva Maria, is 0. The result of participant number 38, Зайцева Кристина, is 0.73. Но мне кажется, что Кристина Зайцева здесь большая молодец. Ну, она справилась с напряжением. Да, поскольку вот в этой гонке откровенно с лидером она себя показала очень достойно. Очень достойно. Очень достойно. На полуфинал, к сожалению, здесь не попадает. Ну вот. Молодец. Кристина, очень приятное впечатление здесь оставила. Очень хорошо, очень ровно здесь выступила. Представительница Дальнего Востока. И опять к 8-му месту вчерашнему какой-то еще будет добавлять. По итогам увидим. Следующая пара Анфиса Шуршикова и Василиса Рудакова. Шуршикова квалифицировавшаяся со вторым. Результат Рудакова 7. У девушек по красной трассе под номером 48 Рудакова Василиса. Дальневосточный федеральный округ. По синей трассе под номером 53 Шуршикова Анфиса, Сибирский федеральный округ. И по синей трассе как раз в этот момент Василиса Рудакова идет к своему полуфиналу. Здесь, если ничего не придумает сама себе... Идет. И на очень хорошей скорости идет. Пришла. Ну, ошибку допустила серьезнейшую Анфиса прям вот. 53 Номер 53 Шуршикова Анфиса 0, номер 48 Анфиса не допустила никакой ошибки. Василиса допустила, разумеется, ошибку. 53 Шуршикова Анфиса, Сибирский федеральный округ. Перепутал. Анфиса, все нормально. Вот попытка Василисы как раз погнаться сразу за лидером. Ну, кстати, здесь одна достаточно понятная вещь. Лидер берет ту скорость, с которой совершенно не факт, что ты просто готов справляться. Ты, может, так кататься еще не умеешь. И попытка сразу догнать, она, И сразу смотрела куда-то в сторону. Тебе не принесет, но... Стесняется. Анфиса у нас в полуфинале, Василиса у нас не в полуфинале. И заключительная, прошу прощения, четвертьфинальная пара. Это Виктория Козлова. 3-й результат квалификации. И Гликерия Захарова. 11-й результат квалификации. И совершенно парадоксальная 1/8 финала, где 2 дисквала. Вот, но Гликерия прошла подальше до своего дисквала, немножко дальше, поэтому она, Екатерина Буйнова, в итоге оказалась здесь в четвертьфинале. Вот такая интересная ситуация. Да, и поэтому вдвойне интересно смотреть этот заезд. Ну, есть шанс дали сейчас. Потому что, да, и
Здесь у нас накал драматизма, да? Такого спортивного, хорошего. Нет. Что такое нельзя, как с этим бороться? Устала. Вот прям хочется отдохнуть уже, все. Если хочешь, да, поработать, ляжь поспи, и все пройдет. Да? Это вот оно самое, да? Да, похоже на то. Но здесь уже не справлялась. Есть то, о чем вы говорите, Андрей, это вот абсолютно верно, ибо вот подобная усталость, она организм начинает тушить. Да, он не дает тебе работать, и все. Да, есть такое мнение, вот психологи даже пишут об этом, спортивные, что часто сам организм как будто организует тебе травму, ты не хочешь этого совершенно, даже не думаешь об этом, и вроде все нормально, но это такой сигнал именно внутренний, сигнал психики на то, чтобы давайте, тебя отвязались. Уже хорош. Чтобы от тебя отвязались на какое-то время. Ну, про это говорят, да, это на самом деле исследования спортивных медиков. То почему говорят, что нельзя ни в коем случае, то есть бойтесь своих желаний. Потому что если ты устал и постоянно вот отдохнуть, организм тебя послушал и сказал, а тебе отдохнуть, окей, на тебе ахилл. Пора. На тебе ахилл, отдохни. Да. Ну, то есть вот уже он тут и такой бывает. Там надолго. Вот, и прочее. Поэтому здесь у тренера важно увидеть вовремя вот эту вот усталость от человека, отвязаться, сказать, знаешь что, давай. Сегодня. Да, человек может быть очень сильным внутренне. Эта внутренняя сила, она будет преобладать над вот этим, ну, как бы, над самим организмом. Народ развлекается. Гонки на спине. Конечно, что бы не поваляться. Отлично. Еще бы. Ну да. Всем спортсменам, всем ребяткам, привет. Всем удачи! Это волонтер. Очень по-доброму, очень мило. Вот, возвращаясь к теме, сейчас было заметно, к сожалению, то, что это как раз чаша сия не миновала Гликерию Захарову. И, казалось бы, выданный второй шанс. И она действительно желала, хотела поехать, но в какой-то момент уже просто стало нечем, если хотите. И это все закончилось очередным падением. Время четвертьфиналов у ребят. Иван Андреев вместе с Михаилом Пневым. 4-5 место Клава. И победитель будет выходить на победителя пары Орден-Башуров. Первый заезд 1/4 финала юниоров в трассе под номером 72. Пнев Михаил, Сибирский федеральный округ по синей трассе под номером 52, Андрей Туван, город Москва. Ну, такой заезд сносит флаг. Ну вот, вроде ничего там такого криминального, просто рукой зацепил. Скорость потерял очень сильно. Да. Очень сильно потерял скорость Михаил Пнев и Иван Андреев. Я думаю, что его здесь все-таки обходит. 52, Андреев Иван 0, номер 72, Пнев Михаил 1:41. Хотя в целом по силам спортсмены... Ну, ровный тоже мог быть заезд, но тем не менее Иван справляется с трассой здесь, а Миша... Вот это потеря скорости. Действительно, здесь ничего страшного-то не было. Да, шли интересно, шли вровень. Мы рассчитывали на такой финал. Борьбу, да. Очень яркий, но вот просто на этом уровне, так есть. Вы знаете, Андрей, на этом уровне техники, как мне кажется, что такая ошибка и такие потери скорости, они, очевидно, будут заметны, они не позволят догнать. Потому что это не тот случай, когда у тебя с падением человек выезжает в следующий круг. Ну, позвольте. Илья Хурчин и Георгий Башуров. Ну, здесь хочется сказать, что финал предопределен. Ну, но это соревнование, поэтому мы смотрим и болеем, и наслаждаемся этим замечательным проездом. По красной трассе под номером 55.
Сахаров, Георгий, Сибирский федеральный округ. По синей трассе под номером 57 Алексей Илья, Сибирский федеральный округ. Илья впереди. Ну, а там ошибка. Ошибка, пропуск ворот. Пропуск ворот и претензии на полуфинал, да. Как и ожидалось, Илья Куртин выходит вместе с Андреевым и Иваном в заезд и будут выяснять, кому большой финал, а кому финал малый. Воспитательный. Я даже не знаю, какого будет по смысловой нагрузке. Вообще вот очень яркий такой спортсмен, явный лидер с большим отрывом от большинства. И думаю, что здесь только Дмитрий Подольский сможет составить ему конкуренцию такую достойную. Подольский примерно едет в такой же манере, такой же агрессивной. Глеб Бушков сейчас будет как раз с ним вместе, с Димой в паре. И они двое там очень друг друга достойны. Ожидается, если это будет финал Хортин-Подольский, там, конечно, должна быть бомба абсолютно. Там фото-финиши, там у кого нервы выдержат. И победителя вот в том заезде я уже не берусь предсказать, потому что не бывает тех, кто не ошибается. Пока Подольский Бушков, Подольский по синей трассе, Бушков по красной. По красной трассе под номером 58 Бушков Республика Саха-Якутия. Под номером 53 Подольский Дмитрий. Ну, здесь у нас полуфиналы, и здесь сейчас все спортсмены абсолютно достойны. Несмотря вот на эти досадные падения, все равно уже видно, что техника, скорость, все, да и результат сам по себе, да, полуфинал. Ну да. Жаль, конечно, что получаются вот такие ошибки, но это все-таки сказывается, да. Это сказывается и психология, и физическое состояние. Именно поэтому то, о чем мы говорили еще с вами накануне, не надо смотреть на то, как ей, то есть проедь в свою силу. То есть пытаясь гнаться за лидером, именно гнаться, если ты уже упустил, не ты едешь свою блестящую работу, ты за кем-то гонишься. Ты в итоге пытаешься ехать в его технике, но это невозможно. Техника у каждого все-таки под свои какие-то особенности заточена, и слепое следование здесь не работает. Тимур Зарипов и Гайсар Искаков. 3-е и 6-е место к валу, но здесь, в принципе, вот до 8-й, обратите внимание, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 место дошли по квалификации. Прям все как надо. Да, кроме того, ведь может всегда получиться так, что лидер сойдет с дистанции, допустит ошибку, упадет, да. А ты-то доедешь. А ты-то доедешь, абсолютно верно. Тимур Зарипов и Гайсар Искаков. Стартовал 4-й заезд по финалу юниоров. По красной трассе под номером 63 Искаков. Тоже кажется, что по результатам очень ровный заезд. Под номером 57 Зарипов Тимур, Республика Башкортостан. Ребята примерно с похожими оценками, вернее, с похожим временем квалифицировались. И здесь у нас налицо ровная такая борьба достаточно. Ну, чуть-чуть. Вот сейчас уже видно, что Тимур Зарипов впереди. Да, на флаг. На флаг, да. На флаг и стоя спокойно заезжает. Хотя вот этот заезд стоя, накануне мы с вами помним, австрийцу стоил золотой медали. Да, в дисциплине, собственно, Вордкросс, чемпионат мира. Как раз тоже Мартин Норль достаточно расслабленно, уже рассчитывая на скорую победу, от которой его отделяло просто буквально там перед которым сотые, убирает одного из своих соперников. Да, то есть он уже выпрямился и спокойно, расслабленно пытался въехать в ворота. А его, в общем-то, соперник, который шел за ним, вытащил доску, прям выпулил ее, выстрелил ей вперед. Золото в итоге. И нос доски оказался впереди Мартина Нойерля. Вот такой вот результат. Он сам себе Буратино, то здесь по-другому-то что сказать нечего.
Так, четвертьфиналы все, остались полуфинальные заезды и, соответственно, большой и малый финалы. Ну, дальше больше, поскольку вот полуфинальный заезд, он, конечно, определяющий. Попадание в большой финал – это практически гарантия того, что ты с медалью, ну как гарантия, вас едет. Это ну, в любом случае гарантия медали, да. А вот. Насчет малого финала тут, как правило, большие вопросы. Кто-то будет с медалью, кто-то будет без. Где более беспощадная борьба, да и там, в общем, нормально они так напрягаются, деваться некуда. Поскольку медалей всего 3, а полуфиналистов аж 4. Ну да ладно. Первый полуфинал Мария Травиничева и Анастасия Башлыкова. Первое и 4 место Квала и Травиничева здесь в статусе, конечно, фаворита. Едет по красной трассе. У девушек. По красной трассе под номером 56 Башлыкова Анастасия. Нет, прошу прощения, я по шлему вижу, что это не она. Травиничева ей по синей, конечно. Видно, да, прямо на классе. Вот насколько это полуфинал. Это полуфинал. Она уезжает. Ну, такой серьезный уровень, достойный. Как отстоячий практически. Полуфиналы? Угу. Это в протокол посмотрел, не посмотрел, в монитор называется. Там Травиничева вполне себе была по другой трассе. Ну да ладно, поправился уже неплохо. Дальше Шуршикова Анфиса и Виктория Козлова. Вот сейчас будет борьба нервов. Ох. Ох, какая сейчас будет борьба нервов. Шуршикова 2 в квале. Козлова 3. Результаты. Ну вот выехала Анфиса во второй попытке из 37. Сейчас сможет примерно похожий результат показать. Выйдет в большой финал. Не сможет, значит, все-таки малый. Даже очень симпатичная пара, вот эти вот девчонки, что Травиничева, что Башлыкова, прям очень позитивные. Ну и, собственно, заявленный ранее полуфинал за номером 2 и главные действующие лица. Да, тоже должен быть мощнейший полуфинал здесь. Отличное шоу. Погнали. Для нас и для вас, дорогие зрители. На красной трассе под номером 51 Козлова Виктория, Сибирский федеральный округ. На трассе под номером 53 Шуршикова Анфиса, Сибирский федеральный округ. Ну, прям как будто захотелось тоже сейчас проехать. Это настолько мощно и круто девчонки, скажем так, гасят, да? Здорово, вот прям практически равный заезд, чуть-чуть. Ну да, не хватает, да. Прям. Но здесь все-таки Шуршикова выбирается. Очень хороший финал будет, очень хорошая борьба за 3-е место, равная. Это приятно всегда смотреть, потому что, ну, конкурентный заезд — это конкурентный заезд. Выходит номер 51 Козлов Виктория, Сибирский федеральный округ, большой финал. Номер 53 Шуршикова Анфиса, Сибирский федеральный округ.
The result of participant number 53. Можно. Шушик Иван Писаев, Текс. 0. The result of Ну, чуть-чуть participant осталось, number девчонки. 51. Один заезд. У каждой из вас остался один заезд. Или с медалью, или без медали. То есть у кого-то уже с медалью, программа минимум выполнена, ты уже с серебром, да? Конечно, как минимум. Как минимум. А у кого-то эта задача еще будет предстоять решать в заключительном заезде, потому что или ты с медалью, или ты с шоколадной медалью, там, деревянной медалью, назови как хочешь, вот, но это неприятно в любом случае. То есть самое, конечно, неприятное место, 4-е, что не говори. Ну, на самом деле, в любом случае, на таких больших соревнованиях без призов и сувениров не остаются финалисты. В общем, хоть что-то да подарят. То есть там пакетики со всякими там сертификатами, какими-то, может быть, маленькими сувенирами обязательно будут. То есть это вот такое приятное дополнение. А потом тренер посмотрит на тебя так, ну что, 4-е место. Ну, это да, это уже другой, 50 это другой отжиманий. разговор, это отдельный разговор, но все-таки не с пустыми руками уйдут девчонки. Ну, хочется, правда, ну вот потратили столько времени, столько было стартов, хочется же вот хоть что-то вот такое вот почувствовать, такое что-то вот именно материальное, у тех, у тех, у кого все-таки это старт первый серьезный, а таких здесь большинство, но у нас здесь принимают участие 2-е, 1-е разряды, ну о чем мы говорим. Это вполне себе хороший, статусный для новичков, для начинающих. Это, ну, то есть прекрасная возможность себя показать. Ну и что ж, полуфиналы у мужчин: Илья Хуртин и Иван Андреев. Хуртин по синей трассе, Андреев по красной. Вот ну это... и да, и судя по всему, вот так, пока во всяком случае, как все идет, наверное, в следующей жизни, когда я стану кошкой, я не хочу. Хуртин схлестнется все-таки с Дмитрием Подольским. Это будет крутой заезд. Но, смотрите-ка, Иван Андреев, хотел сказать, не отстает. Но... Не отстает. Он так вот, в общем, уже и по инерции доедет. Да. Ну вот, так что, как мы и прогнозировали, с Дмитрием Подольским. Ну подожди, Подольск сейчас еще приедет, он сюда ехать. Все-таки надеюсь на красивый, ну, конечно. Вот нет, заезд. Андрей, я же целиком и за. Я за красивый спорт, за красивое зрелище. Пока, получается, Илья Хуртин в большом финале. А Иван Андреев в финале малом. Не выдержал он здесь напряжение полуфинала. Хотя шоу-то здорово. Шоу здорово. Но это вот это самое сослагательное наклонение. Ну я же вот был молодец, но вот, ну ты ж упал. Ну вот. И прям во флаг посерединку, прям в ворота, бабах. Ну да, обидненько. И вот это мне очень нравится. Оп, а где? Только что же, вот он только что тут был. Куда дели? Да. Ну... Да, кстати, если вы заметили, каждый из финиширующих в одиночестве оглядывается и ищет глазами своего соперника. А что, я раньше на старта ушел, а он где, да? Да. Да нет, вроде вместе выезжали из ворот. Ну и 2-й полуфинал, заключительный полуфинал, собственно, у ребят и у девчонок. Дмитрий Подольский и Тимур Зарипов. Атенсион. Внимание. Ура! 2-е и 3-е место квалификации. Смотрите. Ну вот, кстати, тут такая уже борьба. Ошибка. Зарипов не выдерживает. Да, впереди же в какой-то момент было видно, что шел. Ну попробуй. Нет, даже места не хватит. Но такое ощущение, что вот правда Тимур Зарипов очень достоин был большого финала, и он какое-то время шел даже впереди Дмитрия Подольского. Вот если бы не эта ошибка досадная, все было, может быть, совсем по-другому.
Республика Башкортостан. Ну так Подольский, да, Подольский и Хуртин. Большой финал, как и прогнозировалось. А вот малый финал здесь будет не менее интересным. Не менее интересно однозначно, потому что здесь вопрос идет с медалью или без, подиум или нет. Подиум или нет, абсолютно верно. И два спортсмена, которые туда попадают, они тоже, ну, и тот, и другой достойны, и тому, и другому спортивного самолюбия хватает для того, чтобы на эту медаль претендовать. Но у нас осталась финальная часть. Два финала, большой и малый. Ну и, собственно, вот. Мы ехали, как мы строили, наконец мы ехали, наконец приехали, да? Так тоже можно сказать. Безусловно. Сквозь квалификацию к финальной части. Финальным заездом. Уже по-настоящему финальным, не четверть, не полу, а именно совсем малый финал. Финал, в котором у девчонок, да, будет решена судьба бронзовой медали. И в котором, соответственно, встречаются Виктория Козлова и Анастасия Башлыкова. Козлова по синей трассе, Башлыкова по красной. Стартовал малый финал у девушек за третье место. По красной трассе под номером 56 Башлыкова Анастасия, Кемеровская область. По синей трассе под номером 51 Козлова Виктория, Сибирский федеральный округ. Обе девчонки сибирячки. Одна центральный округ, то есть Сибирский федеральный округ. Вторая местная, Кемеровская область, Кузбасс. И кто же победит? У кого же будет, вернее, у кого будет бронза? Итак. Ну, собственно, вот. Как у нас выглядит. Номер 51 Козлова Виктория 0, номер 56 Башлыкова Анастасия 0, 83. Настоящая битва за третье место. Виктория Козлова бронзовая медаль. Анастасия Башлыкова 0,8 прыгает много здесь по меркам заезда, но проигрывать такое иногда случается. Викторию с бронзовой медалью, наши искренние поздравления. Анастасии не расстраиваться. Я как здесь не расстраиваться? Что? Ну, смотрите, вполне себе обе улыбаются, молодцы. И здесь усталость, это, да, 16-17 лет, девчонка, такая да, уже, таким образом, такая усталость в глазах, прям вот Виктория Козлова, наконец-то, да. Получается, вчера, так, на гигантском слаломе третья. И сегодня третья. В параллельном слаломе сегодня тоже третья. То есть две бронзы за 2 дня, по-моему, очень даже неплохой результат. На детях Азии в разных дисциплинах это блестящий результат, как ни крути. Мария Травиничева и Анфиса Шуршикова. Большой финал. Золото игр Дети Азии. Травиничева по синей трассе идет. Небольшой и уверенно идет. Анфиса небольшой, но тоже. И вот вторая ошибка, и она является критической. Фатальной ошибкой в одиночестве здесь
Но она этого пока, может быть, еще и не видит. Оп, где? Где? Да, в общем-то, сзади. В общем-то, сильно сзади. И в гордом одиночестве Мария Травиничева в убедительнейшем стиле финиширует. Да, и таким образом зарабатывает второе золото. Она вчера была серебряной, а сегодня... Серебряной, да? Да, она вчера... Яна же вылетела. Яна выиграл, да. У нас же лидер сразу отвалился. У нас лидер отвалился. А здесь после второго места золотая медаль. Это еще 100 очков, так на секундочку. Да, совершенно верно. Извините. А вот, кстати, Анфиса Шуршикова, у нее вчера было 11 место, а сегодня серебро. А сегодня серебряная медаль. Полина Каримова, привет! Это вот для нее это просто фантастический результат. Привет всем моим родственникам, кто меня сейчас смотрит. Я знаю, что вы это делаете. Спасибо за поддержку. И также всем моим друзьям. И мы все смотрим и поддерживаем. Передаю привет Елизавете Пенкиной, Владе Паршенковой, моей сестре Арише и всем остальным. Молодец. Это здорово. Всех вспомнила, здорово, никого не забыла. Эмоции. Никого не забыла. И вот они, золотая и серебряная призеры. Победительница и серебряный призер. Чуть не сказал, Олимпийских игр, международных спортивных игр «Дети Азии». За номером 2 рысенок машет лапом. И у нас мужские игры, если хотите. Разборки за медали. Без всяких маленьких Токио, а вполне себе здесь, на Таштаголе. На склоне Таштагола. Большой и малый финалы у мужчин. Здесь повторы. Еще обязательно. Ну, конечно, прям достойно. Очень достойным. Да, финалы очень понравились. Девчонок поздравляем. Отличные результаты у всех. Ну и показали очень красивые проезды, очень красивую борьбу. Все здорово. Маша Травиничева, кстати, вот здесь с квалификации, она ехала ровно вот в одном каком-то ключе, ничего не меняя нигде и просто... Не ошибаюсь. Не ошибаюсь. Не было сомнений, что она очень хорошо готова и предельно мотивирована. С учетом, что в первой части ее вчерашняя, ну, не обидчица, здесь никто никого не обижал. Девчонка, которая у нее выиграла, она отвалилась. И, возможно, это не была ей, кстати, даже профильная дисциплина Яны, я имею в виду. Тут была мотивация, ну окей, вот золотая медаль, надо брать, надо заезжать уже, все. И возможно, что это ее дополнительно каким-то образом простимулировало, как иногда бывает. А здесь, кстати, тоже есть явный лидер, который сегодня весь день очень ровно шел. Хуртин, безошибочно. Ну, там и Подольский ровно шел. Да, у Подольского результат, да. Ну, смотрите, по квалу. Ну, да. посмотрим. Это очень интересно. Я же здесь спорить не буду. У обоих квалификаций два заезда из 34. У обоих. То есть там разница будет, ну, у кого нервы крепче. Да, совершенно верно. Ну и за третье место малый финал. Тимур Зарипов, синяя трасса, и Иван Андреев, трасса красная. Смотрите. В одном синхроне практически работают. Ох, какой тут должен быть финиш. Ну, у кого нервы? У кого крепче? И финиш! Ну вот опять. Фотофиниш. Нужно смотреть. Фотофиниш, но мне кажется, синий. Сотые доли. Все-таки Зарипов. Все решают. Да. Десятые там. Там за 4 флага до финиша буквально чуть-чуть там. Не скажешь, там половину корпуса, часть корпуса, нос, конечно, борда. Конечно, да. Шел впереди. Это сверхровный заезд. И здесь вот без системы, конечно, видеофиксации, без системы хронометрирования, вот этого вот электронного, здесь, ну, замучаешься определять, кто был первый, честное слово. Тем более, ну, судьи все-таки живые люди, тоже умеют. Вот про что я говорю. Смотрите, видите? Но на последний флаг они вместе выехали. Какие-то цифры 0,07. То есть вот это... Зарипов выиграл. Это вот как раз Синий выиграл. Цифры проигрыша, да. Синий выиграл у Ивана Андреева 0,077, и Тимур Зарипов первый. То есть
третий. То есть третий. Иван Андреев Бронза. второй, то есть четвертый. То есть, к сожалению, без медали. Ну и сейчас момент истины. И заезд, который... Поздравляем Тимура Зарипова с бронзой. Да. С бронзой. И, ну, Иван Андреев здесь с четвертым местом не поздравляют. Вот. Но очень достойный прокат. Очень достойный прокат, прям красавчик. Но вот в концовке Зарипов оказался сильнее. Бомбически этот заезд. Хурчин, Подольский. Да. Погнали. Вот давайте, ребят. Вот теперь разбирайтесь. Второе место у юниоров. Красная трасса. Номер 53. Подольский Дмитрий, Кемеровская область, Кузбасс. Синяя трасса. Номер 57. Хурчин Илья, Сибирский федеральный. О, промазал, по-моему, мимо флага. Красный. Могло показаться, конечно. Но в любом случае Илья Хурчин, впереди. посмотрите, что творит. Вот, а вот подошибся. Да. Но в любом случае он выиграл. шикарный заезд, абсолютно легкий стиль, мощная энергетика. В общем, заезд просто бомба. Респект, Илья. Все очень красиво. Респект, Дмитрий. Хурчин Илья 0, номер 53, Подольский Дмитрий 0,62. 0,62, значит, показал. Мне показал, он флаг снес. Но это на самом деле и не важно. Финальный заезд. Здесь уже это не важно. Оба соперника достойны друг друга. Там незначительное отставание. 0,66, 0,62. Да, у Дмитрия Ну, Подольского, здесь он видно, то, что он на финише накатывал, но там уже не хватало. Он чуть-чуть, но Все подотстал. отлично. Стиль, конечно, на таком стиле Хурчин выиграл. Это просто потрясающе. Да, огромное спасибо за эти заезды. У него прямо с самого... Вот сейчас все супер. Своей бабушке Наде победу посвящает. Вот это правильно. Замечательно. И вот сейчас он себе первый раз позволил улыбнуться, потому что до этого момента очень был сосредоточен. И сейчас вот немножко так отпустило, что называется. Ну что ж, вот у нас есть сейчас победители и призеры. Соответственно, первое место у девушек. Давайте еще раз озвучиваем. Это Мария Травиничева, второе место Анфиса Шуршикова, бронза. У Виктории Козловой четвертое место Анастасия Башлыкова. У ребят Илья Хурчин, Дмитрий первый, Дмитрий Подольский второй, Тимур Зарипов бронзовая медаль и Иван Андреев четвертое место. Финальная часть, вот они, конечно, там был нерв, там они разбирались. Хотя у девчонок, ну, ко мне показалось, конкуренция была чуть такая поострее, что ли, что Хурчин, ну, слишком уж хорош. Слишком хорош. Хотя, вспоминая, например, заезды той же Маши Травиничевой. Да. Тоже вообще в одну Такая колечку, же ситуация абсолютно. Так что тут нельзя сказать, кто доехал лучше, кто доехал хуже. Ну что, у нас вот таким получился параллельный слалом сегодня. Ну, интересно, интересно. Чем-то похож на гигант, но мы еще в самом начале трансляции отмечали то, что тут все-таки ну, другая специфика. И да, скорость там, еще там другие. трасса подлиннее, Трасса там длиннее. Здесь повороты порезаннее, динамичнее. В целом вся дистанция смотрится. Ну и техника. То есть, если в гиганте, да, может быть, это более если в гиганте история. люди позволяли себе там на фристайлерских досках ездить, да, то здесь уже нет. Здесь уже никак, потому что здесь специфика прохождения трассы диктовала определенное оборудование. Здесь, только ездили те, кто ни на что там не претендовал, я имею в виду ливанцев и прочих. Вот. Ну что, собственно, о параллельном слаломе на сегодня все. Большое спасибо, что были с нами. Надеюсь, вы получили такое же удовольствие от просмотра, как ребята и девчонки здесь сегодня соревновались. И мы прощаемся с вами временно. Надеюсь, для вас работали комментатор телеканала «Матч» Дмитрий Бобцов, мой коллега, наш эксперт замечательный Андрей Смирнов. До свидания, дорогие друзья. Занимайтесь спортом. Спасибо, Дмитрий. Спасибо, уважаемые телезрители. Наслаждайтесь. Наслаждайтесь сноубордингом. Счастливо. Отличного дня. Поздравляю!